Раз. О, отлично. Еще раз добрый вечер. Ассаламу алейкум, ва рахматуллахи ва баракату. Для меня очень приятно находиться на вашей земле, на вашей территории. Я люблю Алмату, я здесь 7-й раз уже, поэтому, да, атмосфера души и вот это ахляк, вот этого поведения, отношения, для меня это очень дорого. Я просто хочу сказать, почему мы находимся здесь, лично свое мнение. Потому что мы долгие годы, я занимаюсь инвестициями, долгие годы наблюдал такую тенденцию, где-то и юридической составляющей, где-то идеологической, это вот халяль, да, где-то что-то происходит, очень много лжи, а правды мало. И увидеть эту правду, я почему-то ее увидел здесь. Я хочу поблагодарить Кирилла Доронина и его команду. Это ребята, это ребята, которые на сегодняшний день проделали огромный путь, просто колоссальную работу провели. И вот эта молодежь, она действительно на сегодняшний день обладает какими-то универсальными способностями. Мы немножко люди древние мамы, как меня называют, но мне 54 года. Я хочу совершенствоваться, я хочу учиться, я хочу быть вечным студентом. Эти ребята, мои учителя, для меня это приятно, потому что они создали такие продукты универсальные, и на сегодняшний день они выходят на международный рынок. И они знают, за что они отвечают, они знают свою маршрутную карту, и они это делают во благо. Это не во благо того, что обогатиться, а во благо всего человечества. Сегодня этот момент наступает. Мы, благодаря команде своих спонсорам вышестоящим, Флюре, Рашиду, и Оксане, и Виктору, я им тоже очень благодарен и признателен, которые пригласили меня в эту команду. И видя их результаты, я хочу повторять больше и больше и больше. Я думаю, у вас сегодня открывается колоссальная возможность в этом году 2020 достигнуть огромных результатов, стать успешным и, наконец-то, те моменты испытательные, и кто-то, если первый раз, вы просто это увидите до конца года, и после даже общения с такими прекрасными людьми, эти результаты будут у вас наяву. Мы открыли офис на Самал-2, это Бектурова 77А, за Рамстором, поэтому там у нас есть вывеска, можно сфотографировать. Всегда будем рады видеть вас с 10 до 10 вечера каждый день без выходных, потому что мы намерены работать, только работать. Спать сегодня дорого. Поэтому хочу предоставить слово нашему основателю нашей компании Финика. И это просто для меня это великолепный человек, и я благодарю его и очень благодарен. Прошу приветствовать его. Кирилл Доронин. Ну что ж, добрый вечер всем тем, кто вовремя. Спасибо, что вовремя. И я так понял, что есть традиции немножко задерживаться на этой святой земле. Поэтому, если вдруг кто-то у кого-то подъезжает, вы им дайте месседж, смс-ку, либо видеосообщение какое-то, чтобы они приходили, аккуратненько садились. Вот. Значит, задача моя сегодняшняя заключается в том, чтобы не спеша пройтись такой виртуальной экскурсии по компании, то есть то, чем мы занимаемся, то, как мы это делаем, познакомить вас с основными членами команды, которые создают этот результат. Мне тут раздали авансов, да, передо мной, когда так выступают, хочется не облажаться, вот, но лажать мы любим. То есть лажать мы любим, потому что это то, что позволяет нам расти сильнее и быстрее. Поэтому мы спокойно относимся к любой обратной связи, мы спокойно относимся к тому, что нас критикуют, считают там недалекими, неправильными, математика у нас какая-то не такая. Поэтому любые вопросы поощряются. Обратите внимание, у нас есть микрофон 1, микрофон 2, либо там 1, 2, все равно. Задача ваша уйти отсюда с абсолютными ответами на все вопросы. Эти вопросы могут возникнуть в голове у вас, эти вопросы могут возникнуть в голове у вашего соседа. Внимательно слушайте все, что спрашивают, как спрашивают, и старайтесь критично отнестись к любой вообще информации, которая с этой сцены в вашу сторону уйдет.
Критика – это единственный способ познать. То есть все, что мы говорим, надо подвергать сомнениям, и это нормально. Поэтому мы тут стараемся, по крайней мере, создать диалоговую атмосферу. Что такое диалоговая атмосфера? Это вы говорите, мы говорим, вы говорите, мы говорим. В общем, диалог. Наши презентации не такие красивые, как многие компании это делают, потому что мы искренне полагаем, что основной результат нашей работы – это количество денег у тебя на карте. Ну, так уж вышло, да? Вы наверняка простите любой дизайн, красивый-некрасивый, если деньги приходят, правильно? Это же потом уже важно. И обратите внимание, часто очень там, где непонятно, от чего деньги, и откуда деньги, и зачем деньги, они как-то все очень все красивые, слащавые, как правильно сказано было, много лжи. Да? Вот мы наоборот пошли по стопам фактажа, то есть факты, факты, еще раз факты. Поэтому наши презентации часто похожи на такие иногда перечисления того, что мы делаем. В общем, экскурсия компании, я начну с того, собственно говоря, как это зародилось. А зародилось это с мысли, где деньги. Так уж вышло, что мы все являемся заложником этого вопроса. Хочешь ты, не хочешь. Да? Ты в любом случае заложник этого вопроса и считаешь каждую свою копейку. Вот ты просто сюда приехал, это стоит денег. Перед этим, скорее всего, ты поел. Возможно, ты отправил денег через мобильный банк своим родным, близким, либо кому-то за чашку кофе, который он тебя угостил. Да? То есть деньги это является тем эквивалентом и энергией, которые постоянно ходят. Говорю, наверное, банальностью, но вот эти банальности мы очень часто забываем, потому что как бы мы их об этом уже и помним, да? Нас так мозг устроен. И вот в какой-то момент, года 3 назад, мне было очень важно вдруг вновь разобраться. Во-первых, у меня растет сын, и у меня был такой вопрос, от чего я ему оставлю? Это, наверное, нормальный вопрос любого мужчины, который себя таковым считает. Вот. Да и женщин, наверное, тоже. Да? То есть какого мужчину я выбираю и что я вообще своим детям оставляю. А у меня этот вопрос родился, потому что я начал очень плотно изучать технологии. Прям вот в какой-то момент меня торкануло, и я начал понимать. Я просмотрел какой-то старый советский фильм, где я помню свои детские ощущения, как это через какое-то устройство с другим человеком разговаривает, видит видеоизображение, да? Вот. А сейчас это у нас как называется? WhatsApp-звонок, да? Еще недавно, в этом году мне исполнилось 40 лет. А еще недавно это казалось абсолютным каким-то фантастическим явлением. Кто сейчас приехал на такси? Поднимите руки. Так. Много времени сейчас занимает вызвать такси? Я уже и не помню, когда я выходил на улицу, голосовал, да, помните? То есть технологии настолько сейчас бешено врываются в нашу жизнь, что у нас было мероприятие в городе, по-моему, Тюмени, если не ошибаюсь. Мы опоздали почти на час. Только потому, что перестали работать агрегаторы. Пермь, город Пермь. Мы опоздали почти на час, потому что перестали работать в этот день агрегаторы такси. Ну, то есть вот Яндекс.Такси не работал, Uber не работал. И я понял, насколько мы являемся уже заложниками того, что усовершенствовалось в нашей жизни, легко вошло в наш быт, и мы даже не задумываемся. А представьте себе, что будет лет через 5, через 10. Я вообще не понимаю, что будет. Та скорость изменений, которая происходит, для меня это страшно. Страшно почему? Потому что я не знаю с точки зрения ответственного отца, что я оставлю старшему сыну. Старший, потому что в этом году у меня родился еще младший сын. Вопрос у меня обострился. И я в какой-то момент понимаю, что я еще хочу детей, а с другой стороны, а что я им оставлю? А что будет ценным? Ну что будет еще ценным через 3 года, через 5, через 10 лет? И я понимаю, что я не понимаю. И у меня это больше всего беспокоит. И начал вспоминать, вообще, какие механизмы, то есть какие закономерности. То есть получается так, что если все меняется, а в последнее время меняется очень бешено, представьте себе, что будет аэротакси. Вот я знаю, что существует аэротакси. Кто видел какие-нибудь видосики такие? Все видели, да? В интернете обираете аэротакси, смотрите сейчас дроновые технологии, аэротехнологии какие-то там, космические технологии добавляют. Смысл какой? Перемещение будет туда, куда человек хочет. Скорее всего, это означает, что тот принцип построения городов, он будет изменен. А скорее всего, земля, ценная вокруг города, тем, что можно быстро добраться, но при этом жить комфортно, тоже может быть обесценена. Да? Ну нафига земля, если ты можешь перелететь за 200 километров за полчаса? То есть жить там, где тебе хочется, там, где тебе удобно. И я реально опять продолжаю не понимать и пытаюсь выработать некие новые правила, которые я считаю, что они полезны мне, как
будущему, скажем так, владельцу какой-либо империи, ну хоть какой-нибудь империи, которую я могу детям передать, да, хоть что-то, что будет ценным. А что ценным, я не знаю. Это большой вопрос для меня. Я думаю, что если вы сейчас попробуете ответить себе на вопрос, будет ли золото будет ценным, не знаю. Может быть, будет какой-то новый минерал, за которым все в погоне, да, бросимся. Возможно, стоит перечитать всех фантастов. Они достаточно часто попадают в ответ на вопрос, что будет дальше. В общем, выработал для себя некоторые правила, по которым сейчас функционирует компания Финика. Во-первых, не пытайтесь найти никакого смысла в названии, его нет. Родилось просто случайно, надо было как-то обозначить то, чем мы занимаемся, да, то, чем мы делаем. Первое правило. Я понял, что в этой жизни гарантий нет, и бесполезно их искать. В поисках гарантий ты стремишься в никуда. Ну, то есть ты, по большому счету, откуда вот это вообще страсть и любовь к вопросу, а где гарантии, да? Все корни в нашем мозгу. Наш мозг достаточно умный для того, чтобы нас оберегать от лишних затрат энергии. Каждый раз, когда ты думаешь, что чем бы еще заниматься, где бы денег поднять, где бы еще заработать, да, это же затраты энергии, а энергии мозг тратить не любит, потому что он заботится о своем выживании. Мы еще недавно все голодали и бегали как обезьяны, да, по планете Земля. С точки зрения эволюции это прям недавно. Еще лет 100 назад люди голодали. То есть мы натренированы не тратить энергию. А это означает, наш мозг постоянно ищет способы снизить это потребление и требует гарантию. Один раз придумал, и все. И теперь, чтобы гарантированно всегда и навсегда это было. Да? Поэтому, когда я понял, что в условиях изменения постоянно турбулентной среды, а сейчас все меняется, напоминаю опять, еще недавно видеозвонок казался нам какой-то сказкой из фантастического фильма, не знаю, книжки Кир Булычева. И на сегодняшний день это абсолютная норма. Я знаю людей, которые просто так уже не звонят только видео. Да, и иногда спрашиваешь, а что звонишь? Там мне же неудобно, связь прерывается, но продолжает болтать по видеосвязи. Вот, и я понимаю, что эта технология меняется, и понял, что гарантии нет. Очень удобная штука. Второе, раз нет гарантий, неопределенность, вот у меня поймался. Неопределенность – это норма. Второе очень удобное правило. Если нет гарантии, ты ни за что не цепляешься, ни мозгом, ни своими попытками и энергией выстроить так свою жизнь, чтобы было все гарантировано. Это означает, что неопределенность становится нормой, и ты в ней начинаешь плавать в поисках возможностей. То есть всегда есть что-то, где ты можешь поднять денег. А мы же сейчас с самого начала за деньги пошли разговор. И мероприятие надо сделать, как делать деньги. То есть мы сейчас не говорим о каком-то принципиальном росте, духовном или еще что-то. Мы говорим о вещах, с помощью которых каждый человек проживает свою ежедневную жизнь. Это тот эквивалент энергии, то есть деньги, которые ему нужны. Так вот, и третье правило. Раз у нас неопределенность – это норма, для того, чтобы зарабатывать деньги, нужно держать нос по ветру. Вот третье правило, по которому мы живем и в последнее время кайфуем. Эти правила сначала надо разобрать по косточкам, понять свое собственное отношение к каждому пункту и внутри для себя решить, это вообще про тебя, не про тебя, или ты будешь также держаться, пытаться гарантий, неопределенность тебя будет бесить, надо определенность. И вот я как привык зарабатывать, например, не знаю, определенным способом, да, стал я заложником определенного способа заработка, вот им я и зарабатываю. И лучше я буду сетовать на то, что рынок узкий, покупатель ушел, еще что-то, да, денег все меньше. Вот и я, поняв вот эти вещи, начал разбираться, а где сейчас вообще деньги? На тот момент только ленивый не говорил о биткоинах, и в какой-то момент я знакомлюсь с человеком, который он сегодня будет выступать, рассказывает про кэшбэк-карты, который говорит, я делаю от 5 до 20% в день на биткоине. Я говорю, да ладно. А до этого момента у меня все, что связано со словом биткоин, это обман, разводилово мирового порядка, дураки, есть же нормальная валюта. И только потом я понял, что я становлюсь похожим на того дядечку возле подъезда, который плюется на каждую новинку, отрицает всех и вся, критикует всех и вся и не принимает. Да? Несмотря на то, что я очень много тренируюсь, читаю много книг, вроде бы считаю сам себя продвинутым, сам стал, собственно, заложником
старого способа заработка и неспособности увидеть новое. Да? То есть, по сути, заложником собственного мозга. Что получилось? Он говорит, я зарабатываю на биткоине 5-20% в день. Я говорю, с ума сойти. Он мне это доказывает фактически. Мы открываем школу, где люди сами, не отдавая нам деньги, могут зарабатывать. Смысл был очень простой. Оптом покупаешь, розницу продаешь. Так с огурцами. Оптом покупают, розницу продают, да? Только биткоин. Все понял. Начали это развивать направление. Все супер, все нравится. А дальше мой тревожный мозг подбрасывает уже в рамках, опять же, правил, да? Заниматься только одним. Гарантий что нет никаких. Если я понимаю, что нет никаких гарантий, да, то не опасно ли только одним заниматься? Опасно. Я говорю, есть ли у тебя еще люди, которые способны делать, но не на биткоине? Не на одном инструменте, потому что один инструмент – это всегда 50 на 50. Вообще любая деятельность ваша 50 на 50. Любая ваша попытка – это 50 на 50. Да? Есть ли какая-то еще вероятность инструмент зарабатывать там, хотя бы 3-5% в день? Он говорит, есть, знакомимся. Так у нас появляется в обороте Форекс, да, это биткоин, Форекс появляется. И мы поняли эту модель, когда твои деньги должны дробиться на как можно большее число частей, которые, каждая эта часть должна стремиться к доходности 3-5% в день. На сегодняшний день у нас есть понятие, то есть я сейчас рассказываю наш базис, на чем построена Finica.com. Он построен на нашей способности зарабатывать интеллектуальные деньги на фондовых рынках. То есть построен на способности с фондовых рынков забирать деньги с помощью нашего интеллекта. Как это работает? Условно, то есть это опять продолжаю в базис рассказывать. Условно $1000 дробится на сегодняшний день у нас 20 инструментов, если сейчас меня не поправят через час. 20 инструментов. То есть представьте себе $1000 дробится на 20 частей по $50. Каждые $50 стремится к доходности 3-5%. Она стремится. Что это означает? Что задача каждого трейдера с этим инструментом заработать 5% на сегодняшний день. Задача. То есть он делает все, чтобы это получилось. Он не смотрит на других, он сконцентрирован на своем счете, он сконцентрирован на своем рынке, на своем инструменте. То есть они советуются трейдерам, но только в моменте общего анализа, да, что происходит на рынке. Во всех остальных местах он сам принимает решения. Задача каждой этой части, да, таких частей 20 частей. Что происходит? В конце торгового дня мы работаем с понедельника по пятницу, то есть все рабочие дни, кроме субботы, воскресенья и праздников. Что происходит? В конце рабочего дня, например, этот инструмент дал 2%, этот 0, этот минус 1, этот 3, этот 7, такое тоже бывает, этот 5, этот 1, этот 0, этот 2, этот 0, этот 0. Подсчитывается среднее. И даже если у меня, обратите внимание, какие-то инструменты выпадают, например, да, то в пересчете на весь депозит сработавшие инструменты дают от 2 до 3% в день. Ну, то есть, грубо говоря, $1000 поработала, заработала $20. $1000 поработала, заработала $30. И у нас родился первый базовый продукт на этом фундаменте. Этот фундамент понятный, да? Каждая единица денег, попадающая в компанию, дробится на 20 частей, чтобы максимально избежать рисков. Потому что вероятность того, что накроются все рынки, а у нас их 4, это Форекс, как я уже сказал, Чикаго, Чикагская сырьевая биржа, это BitMEX, фьючерсы на биткоин и на эфир, по-моему, Ripple добавили они уже, и Мосбиржа. То есть это разные биржевые площадки, размещенные на разных континентах, размещенные на разных инструментах. И на сегодняшний день мы, вот вчера или позавчера, все знают, что произошло с долларом, с евро, да? И я знаю, что наверняка многие из вас знают людей, которые являлись владельцами роботов, скажем, одноалгоритмичных, да, которые сейчас на перевернутом рынке дали абсолютно 100% минус результат. Да?
Именно поэтому, когда идет человеческая торговля, идет человеческий анализ и способность видеть рынок, мы получаем такие вот результаты. То есть на разных рынках, несмотря на общее падение всего и вся, да, общее индексное падение, наш способ входа в сделки не зависит от общего состояния рынка. И на растущем, и на поднимающемся рынке мы можем зарабатывать. Как это происходит, будет рассказывать один из учредителей компании Эдвард Сабиров. Вот, он же показывает конкретные примеры, причем у нас есть один кейс уже вчерашний. Сразу после падения рынка мы заработали там, что-то x2, по-моему, если не ошибаюсь, за один день. Ошибаюсь? X2? Нет? Круче? Правильно говоришь? Все правильно, да. Вот. Соответственно, он это покажет. Я просто к тому, что я сейчас рассказываю про базис. Я не являюсь специалистом по трейдингу. Моя задача создать некое пространство, в котором люди кайфуют и работают в свое удовольствие. Вот на этом базисе, об этом базисе узнали некоторые партнеры, которые стояли у истоков партнерской программы. Там Андрей Галущенко, Яндолин, Виктор, потом Бородулин, насколько я помню. Приезжали Ильгиз Шакиров, то есть это сетевики, такие прям мощные ребята с предпринимательским складом ума, с максимально отвратительным отношением первый раз с нами, разбирали нас по косточкам для того, чтобы разобраться, умеем мы это делать, не умеем. Вот. И после этого они начали двигаться, и, по сути, результатом их работы является ваше присутствие в этом зале. Потому что ни копейки на какую-то рекламу мы не тратим. То есть мы разговариваем исключительно результатами и рекомендациями за эти результаты. Так вот, родился первый продукт. Мы его назвали индекс CTI. Как он работает? Это индекс, который как раз, по сути, просто все, что я сейчас рассказал, и отражает. Он включает в себя 20 инструментов. Стоит он $1000. Работает с понедельника по пятницу. Кроме выходных и праздников. Праздники бывают разные, российские, американские, это важно понимать. Иногда биржи половина работает, половина не работает. На Новый год у нас там 5 или 6 дней, которые ничего не работает. Да? Все остальное время что-то доработает. Как он работает? Этот индекс работает следующим образом. Грубо говоря, ты его покупаешь, от 3 до 4 дней идет размещение, если я сейчас правильно помню по регламенту, на разных биржевых площадках. И на 4-й или 5-й день у тебя происходит первое начисление. Как происходит начисление? Например, как я уже показал, $1000 отработало, мы заработали 30. $31 условно. Да? Треть, то есть 30%. Например, 10 или $11 может лететь тому, кто является держателем индекса, то есть, по сути, владельцем этого капитала. Да? Треть зарабатывает трейдер, треть зарабатывает компания. 10% в резерве. Зачем нам резерв? Чуть позже расскажем на примере наших не очень удачных сделок, потому что всегда торговать в плюс невозможно. Всегда есть возможность где-то провалиться. И для этого нужно иметь резерв, чтобы отторговаться и восстановить капитал. Но в базе для обычного человека, который там ничего не понимает, который просто хочет, чтобы у него были $200 в месяц на то, чтобы он там покупал, тратил или обеспечивал, не знаю, своих детей, пожалуйста. Вот $1000 таким образом работает. 30% заработанных денег тебе начисляется. То есть если компания заработала не знаю, $31, мы начислили 1,2% на твой депозит, значит, твой депозит заработал сколько? $12. Все правильно. Все очень просто. Старались максимально упростить. С заделом на то, что это же надо будет потом еще кому-то рассказывать. Соответственно, чем сложнее механизм, да, тем кажется там больше лжи, чем больше затуманивания, тем больше лжи. Вот мы как раз сделали так, чтобы было просто понятно и легко проверяемо все то, что мы говорим. И у нас появился первый индекс, первый продукт, который нас укрепил в мысли, что это важно, что это интересно, что это полезно. Стоимость индекса на сегодняшний день $1000. То есть, грубо говоря, вход в компанию $1000 платится в зависимости от праздников, от 0,5 до 1,2% в день примерно. Это по факту сейчас, да. Максимально у нас выплата 2,3, но это в начале. Мы сейчас такие рискованные вещи не играем. Мы стараемся сделать более-менее стабильную модель выплат, при которых и капитал работает, и компания чувствует себя комфортно, и нет ни одного человека, который бы сказал, что-то вы маловато платите. Да?
Эта сумма достаточная для того, чтобы решать любые свои задачи с помощью своего, пусть даже небольшого капитала. Мы пошли дальше. В какой-то момент, общаясь с людьми, начинаешь понимать, что ты с ними разговариваешь про инвестиции. А когда они слово «инвестиция» слышат, у них фильтр возникает прям такой. Это опасно, это рискованно, я даже думать не буду. Вопрос ему задаешь, а как с помощью инвестиций можно поменять что-то в твоей жизни? То есть инвестиция – это же зачем всегда? Зачем инвестиции, да? Зачем инвест? И когда я с людьми разговариваю об инвестициях, это определенный склад ума, это определенные привычки поведенческие. Не могут сразу люди, которые вчера еще думали, где денег достать, сегодня стать инвесторами резко. То есть это означает, что ты должен научиться откладывать, научиться инвестировать, научиться реинвестировать, разбираться в инструментах, какие-то вещи потерять, потому что ты, когда пробуешь, вообще в этом не понимаешь. Ты во всякую херню начинаешь вкладываться, думаешь, что это инвестиции. Я на полном серьезе общался с человеком, который, приходя в казино, говорит, я инвестирую. Ну, то есть вот для него любое движение денег куда-либо я инвестирую, да. На полном серьезе я знаю людей, которые, вкладывая деньги в различные пирамиды, в хайпы, прям выбирают их, да, он смотрит срок их существования и говорит, я готов вложиться. Почему? Ну вот где-то подниму, где-то потеряю. Инвестиция. Для меня инвестиция что-то созидательное. Это для меня ключевой вообще момент в слове инвестиция – это созидание. Инвестиция зачем-то должна быть. И вот мы, отвечая на вопрос «зачем?», поняли, что люди, которые говорят об инвестициях, допустим, да, они уже знают, куда они потратят деньги. Но такой огромный пласт людей, что полезно вообще для нашей партнерской программы, огромный пласт людей, которые эту инвестицию воспринимают как что-то не про них. Им машину надо, им квартиру надо, им надо детей поднимать, им надо за садик платить, им надо за школу платить. То есть они обращенные, то есть у них мозг полностью сосредоточен на конкретных финансовых кто-то проблемах, я их называю задачах. Мы решили назвать продукт следующий «Закрой финансовую задачу». Мы решили слово «инвестиции» поменять на потребительском, ну, то есть на потребительском уровне сместить в сторону их потребностей. Какая у нас потребность? Полстраны в жопе кредитной. Соответственно, первый продукт, который у нас естественным образом родился, закрой кредит за 35% от остатка долга. На самом деле предложение полностью звучит как? За 35% ты можешь закрыть за 9-10 месяцев свой любой кредит. Абсолютно. Это может быть кредит, это может быть любой долг. Например, ты закрыл ИП, ты не состоявшийся ИПшник, налогов осталось куча, надо их закрывать, денег нет. Пожалуйста, ты можешь долги закрыть. Ты можешь просроченный кредит. Например, у тебя уже судебное решение есть, долги находятся у приставов, либо у банка, но есть судебное решение. Да? Ты хочешь наконец-то закрыть этот хвост. Неважно, расписка частного лица частному лицу, ты ее можешь погасить по этой же модели. Просто кредиты – это самая популярная, самая понятная часть долгов наших. ЖКХ. Не платишь ты уже год, хотят тебя выселить, могут не выселять. Можешь рассчитаться за 35% все свои ЖКХ-шные долги. Как это работает? Я сейчас кратко пробегусь по этому продукту. Дальше после меня будет спикер, который расскажет, как это работает с точки зрения трейдинга. Вот. Обратите внимание, мы говорим о тех же самых вещах, что инвестиции, да? Те же яйца, вид сбоку. То есть если мы говорили об инвестициях, инвестиции, все дела, мы трейдинг и так далее, это определенный контекст текстовый. То есть сейчас мы говорим о конкретной потребительской обычной задаче любой, каждый третий, судя по статистике, семьи, которая хотела бы избавиться от этого своего неверного финансового решения и вошла в кредит. Как это звучит? Условный миллион, не знаю, тенге, рублей, долларов, неважно. Нас еще пока никто не удивил суммами. У нас даже есть предприниматели, которые закрывают свои там, лизинговые платежи большие с помощью этой модели. Условно миллион, не знаю, давайте тенге это будет, да? Вы можете закрыть за 350 тысяч. Ну, то есть, как звучит договор? Ты вносишь 350 тысяч в компанию. 3,5. Что это? 350, да. Ну, у вас тоже хороший бизнес. На 10 миллионов, я понял, да. Ну, на 10 миллионов, соответственно, 3,5. Тут все правильно. Вот.
Я просто запомнил цифры определенные. Видишь, надо потом рассказывать, еще чтобы не дергать калькулятор. На 1 350 000 рублей компания за 9 месяцев по 105 тысяч выплачивает, за погашение твоего кредита, и ты закрываешь свой займ за 9-9 месяцев, 10 месяцев. Бывает, что и быстрее, особенно ипотечные платежи и так далее. Как это происходит? Обычно, когда у тебя 1 000 000, твой платеж там, не знаю, составляет там 40-45 тысяч тенге. Когда мы платим 105 тысяч, соответственно, 45 – это текущий платеж, и тебе надо написать заявление о досрочном погашении остатка. Все просто согласно правилам. Чем хорош этот продукт? Первое – вы гасите свой кредит за 35%. Это неоспоримое преимущество. Да? Второе преимущество заключается в том, что тебе не надо нарушать свою кредитную историю. Банки не очень любят быстрое досрочное погашение, там 3-4 месяца. Да? Они любят, когда деньги немножко поработали, заработали. То есть у тебя эта кредитная история, наоборот, улучшается. Как говорят некоторые участники наших чатов, говорят, раньше никогда не брал кредиты с помощью финика, теперь беру. Да? Потому что беру, закрываю. Ну вот. Соответственно, потому что у них улучшается кредитная история. Это не то, что я рекомендую, я просто цитирую некоторых участников чата. Я вообще против кредитов изнутри, но рассматриваю их как финансовый инструмент, если у тебя такие деньги есть. Я всегда говорю, ты можешь брать кредит, если у тебя есть 1 000 000, ты можешь воспользоваться рычагом, который ты можешь в любой момент погасить. Тогда да, тогда ты сильный, тогда ты используешь это во благо. Когда у тебя нет ничего, ты рискуешь наобум, на 50/50, будь готов к минус 50% вероятности наступления этого события. Это, короче, херовая стратегия, и она обычно людей подводит. Именно поэтому большое количество людей у нас в кредитах, которые сначала первый кредит берут, потом на погашение первый кредит второй берут, потом чуть-чуть на себя, его чуть-чуть не хватило, там и третий платеж прилетел. Знаете все эти истории, по 5-6 кредитов, в итоге по факту он воспользовался 3, а оставшиеся 3 возникли для того, чтобы избавиться от предыдущих 3, не избавился, дальше микрофинансовый начинается и все. Вот так примерно выглядит финансовая задница. Так вот, этот продукт стал популярнее обычных инвестиций. Понятно почему, да? Потому что он отвечает на вопрос конкретный мой, зачем мне инвестировать. Даже мне слово инвестиции я убираю. Я сейчас закрыт кредит, а там разберемся. Может быть, и инвестировать начну. Да? И у вас, как у нас один из лидеров 10 уровня рассказывает, у вас возникает возможность. Например, начинаешь ты разговаривать с любым потенциальным партнером о том, хочешь ли ты инвестировать. Он говорит, слушай, какие инвестиции? Мне долгов как выше крыши. Да? О, тогда я точно знаю, о чем с тобой сейчас поговорить. И у тебя всегда есть заход на тему поговорить. У нас на сегодняшний день, если не ошибаюсь, там 800-900 кейсов, то есть это клиентов, которые проходят по этой программе. Насколько я знаю, у нас на территории Казахстана точно такие же есть клиенты, которые не поленились, попробовали, сейчас получают какие-то выплаты, и я еще пока не знаю случаев, кого мы подвели вот в этом продукте. Далее, тоже не остановились на этом. Следующий продукт, который мы на базе того, что мы умеем делать, мы ввели, называется покупка квартиры либо автомобиля за 35% от стоимости. Опять по принципу, какие задачи решает человек. Кредит закрыл, переехать хочется в квартиру побольше? Конечно. Хочется там детям что-то? Да? Конечно. Хочется ли родителям не обременять, самому переехать? В зависимости от возраста у тебя так или иначе задача это брезжит. Да? Поэтому те же самые инвестиции, вид сбоку. Мы говорим о том, что если ты хочешь приобрести какое-либо жилье там, за 3 миллиона, либо давайте, машину за 3 миллиона, вносишь в компанию 1 050 000, то есть 35%, ну плюс там копейки на сопровождение, я сейчас говорю саму механику принципиально. 1 050 000 через, у нас было 95 дней, у нас сейчас не сегодняшнего дня, с недавнего времени мы работаем еще с налогами, поэтому 120 дней, тоже достаточно серьезный, конкурентный очень срок по отношению к любому продукту, что либо похожему вы можете услышать. А я знаю, некоторые потребительские кооперативы, в очередь можете встать куда-то. Здесь вы получаете через 120 дней, без очередей, без подписания каких-то залоговых документов, то есть без обременений, без очередей. То есть неважно, сколько людей придет. Придет 150 тысяч человек, значит 150 тысяч человек получат собственные автомобили новые. Придет 100 человек, значит 100 человек придет, без очередей, без обременений.
в собственность. Никаких там, все, это ваша собственность, на ваши деньги купленная, плюс мы заработали вам денег на выплату налога, для того, чтобы вы могли дать справку 3 НДФЛ и быть спокойным в том, что вас никто вопросы лишние не задаст по тому имуществу, которое вы приобрели всего за треть стоимости. То есть разница между 3 миллионами и 1 050 000 мы заработаем вам на деньги на налог для того, чтобы вы эти налоги заплатили. Понятный продукт? Тоже не остановились на этом. Подумали, что было бы круто, если бы не просто машины и квартиры, а сместиться на более мелкие вещи. Да? И у нас появился продукт первый. Например, старший сын у меня регулярно занимается боксом. Мне примерно 10 тысяч рублей в месяц надо на то, чтобы оплачивать услуги тренера частного. 10 тысяч рублей. Мы назвали этот продукт Finica Product. Как он устроен, как он функционирует, я думаю, что Зигмунд еще расскажет. Вот. 10 тысяч рублей мне нужны ежемесячные платежи. Да? Соответственно, я понимаю, что в год мне надо подготовить сумму 120 тысяч, понимать, как я ее заработаю. Соответственно, Эд или кто-нибудь посчитайте мне 35% от 120. 42 тысячи. Система тебе говорит, если ты хочешь, она будет устроена как бокс. Ну, то есть, когда ты открываешь электронный кабинет, те, кто находится сейчас у нас в электронном кабинете, знают, что у нас есть такие квадратики. Квадратики, обозначающие наши продукты. Машина, квартира, индексы инвестиционные. Да? Так вот, будет еще один квадратик, Finica Product. Это название общего квадратика, а вы его будете называть, например, сыну на бокс, сыну на тренировки. Да? Назвали его, и ты понимаешь, что у тебя такая плашка, которая зарабатывает тебе деньги. 42 тысячи ты внес, и ежемесячно 10-12 платежей по 10 тысяч рублей ты получаешь на оплату ребенку занятий по боксу. У кого-то есть очень важные, это вот такая жизнерадостная, да, вещь. Есть менее жизнерадостный Finica Product. Вообще мы думали о Finica Product как о неком страховом продукте. Ну, то есть, я прошу прощения, это называется не Finica Product, это называется Finica Life, жизнь. Потому что продукт — это другой совершенно продукт, прям продукт будет. А это Finica, который финансирует твои процессы жизненные. То есть это длительные процессы финансирования. А представьте себе, что есть колоссальное количество людей, у которых нет денег, например, на лечение. То есть они серьезно заболели, онкология, смотрим, какие вещи, которые прям вот нельзя не делать, да? Там прям реально что-то нужно, прям с сердцем что-то не так, какое-то операбельное вмешательство, либо регулярная медикаментозная поддержка. Это все деньги, это все затраты. Мы подумали, что если ты знаешь, что тебе на лечение нужно, условно говоря, 1 миллион, примерно, да, а мы посчитали, мы на базе, допустим, онкологических больных посмотрели, 1 200 000 – это средняя стоимость обучения там, с облучениями, с терапией, там, с поддержкой медикаментозной, какой-то пищевой специальной тех людей, которые заболели в разных стадиях рака, да, то за 350 тысяч рублей иногда это весь бюджет, который они могут себе позволить. И люди не лечатся, да, они могли бы получать регулярные выплаты на размере 1 миллион, да, в течение 12 месяцев и закрыть свои задачи с оплатой любых клинических испытаний, клинического там, вмешательства, то есть посещение клиник, да, хороших клиник. Очень часто выставят в очередях, и сроки проходят, когда можно вовремя вмешаться и что-то поправить человеку, да, по здоровью. Это продукт позволит делать все, что угодно. То есть поставил себе цель лечения, 350 тысяч внес, компания выплачивает тебе в месяц, в течение 12 месяцев сумму достаточно для того, чтобы покрыть эти затраты. Представьте себе, что есть, у вас есть родные, которые покупают регулярно лекарства на свою несчастную пенсию. Да? И тебе самому достаточно тяжеловато каждый раз поддерживать это по покупке этих лекарств. Создай маленький фонд, выбери выплаты еженедельные, неделю, месяц, год, полгода. Что еще раз?
но сейчас вы их ниоткуда не достанете, да? Вот смотрите, следующий продукт, мне кажется, вам больше подойдет. Сейчас объясню. Я просто хочу показать, если у вас есть некий прогноз по суммам, которые вам нужны, да, то вы можете воспользоваться этим сервисом. Например, еще один способ использования этого – это, например, учеба. С тебя началось, это все разговор на «ты» нормально, да? Я со всеми на «ты», со мной тоже, кстати, на «ты». Вот. Был разговор, первый раз презентовался тоже в Казахстане, говорит: слушай, у меня дочка хочет учиться, но мне денег не так много. Вот что вы такого придумать, чтобы не машины, чтобы вас не обманывать, да, не машины продавать, покупать, а чтобы продукт был, который конкретно… Вот, по сути, вот еще один способ, допустим, понять, что мне нужен там условно 1 миллион на учебу в год, да, я вношу первый раз сумму денег, ставлю год, а там будут еще такие опции. Например, если тебе нужны деньги не еженедельно, и не недельно, там, не ежемесячно, то сумма будет увеличиваться к концу, потому что идет момент реинвеста. Да? Соответственно, ты ставишь 2 галочки. Раз в полгода я хочу получать деньги на оплату учебы своего ребенка, например, в Лондоне, где-то ты мечтал. Ты реально хочешь хорошее образование для своего ребенка. Это супер мечта. Это прям вот, потому что ты не можешь быть супер во всем. Надо допускать, что есть суперпедагоги, которые какие-то вещи могут дать лучше, чем ты, как родитель. Родитель может дать любовь и возможность достигнуть этих тренеров, этих педагогов. Да? Поэтому это супер мечты, которые нами всеми движут. Но на все, как опять, сука, нужны деньги. Соответственно, система будет позволять каким образом действовать. Ты создал там инвестбокс на 350 тысяч, назвала ее там «Учеба в Лондоне», поставила выплату раз в полгода, зная примерно, что у тебя там оплата учебы там, не знаю, за месяц до начала семестра или там чего-либо. А может быть, это лучший вуз Казахстана. Неважно. То есть ты сам выбираешь место, вдруг начинаешь резко мечтать шире, чем до этого мечтал, да? И система тебе вычисляет деньги. Раз в полгода тебе приходят, ты их снимаешь и оплачиваешь. Все, ты запланировала и использовала сервис как инструмент решения своих задач. Вот это моя главная была задача – сделать сервис не просто инвестиционным каким-то, да, а сделать механизм понятный на базе того, что мы лучше всего умеем, а мы сейчас это покажем, как это мы делаем. Может быть, не лучше всех, но лучше большого числа людей мы это умеем делать. Ну и следующий продукт, который я уже обозначил, Finica Product так называемый, да, то есть это Finica Life, то есть финансирование жизни, жизненных процессов каких-то. Ну, то есть не надо говорить, что ЖКХ, да, есть у вас регулярные платежи по, либо не у вас, может быть, есть платежи у вашего какого-то родного человека, которому вы устали давать денег на финансирование этих, да, жизни. Создали маленький фонд, и он финансирует его несознательное отношение к жизни. Ладно, двигаемся дальше. Наконец у нас появился Finica Product. Это как раз единица. То есть это некая покупка, которую ты откладывал, может быть, давно. Например, может быть, какая-то запланированная операция, да? В данном случае вы говорите, какая-то операция в определенный срок. Либо это какой-то, не знаю, например, у меня вот сейчас большой диалог состоялся с обществом глухих в Москве. Это большое количество людей, которые плохо слышат, им нужны какие-то аппараты. Аппараты слуховые, то есть у них не абсолютное отсутствие слуха, их надо усилить. Это вещи, которые стоят дорого, хорошие вещи, которые не боятся влаги, ударов, которые позволяют заниматься спортом, активной достаточно жизнью. Это стоит дорого, там, от 100 тысяч до миллиона, чтобы вы представляли. Это стоит аппарат. Плюс расходники, то есть это батарейки, это разные вкладыши, это разные такие трубочки специализированные. Почему я это знаю? Я сам без слуха на 80%. То есть это моя регулярная была проблема с детства, да, то есть, которую я постоянно решал, ну, как получается. Поэтому первые, кто к мне обратился и поняли, как это работает, смысл будет заключаться в следующем. Например, инвестбокс. Представьте себе, опять коробочка. Ну, там, инвестиционный бокс с коробочкой. Да? Фантазии мало у нас, мы называем как есть. Вот. Заключается в том, что ты выбираешь, сколько у тебя денег. Раз, два, три. 30% у тебя есть, 40% у тебя процентов есть, либо там 50% есть на покупку. А хочется побольше. Ты либо думаешь, там, есть у тебя там 100 тысяч, а можно купить за 200 тысяч, да, препарат. Либо можно какой-то купить аппарат и подороже. Да? Ну, либо это не аппарат, например, операция. Либо ты ремонт пятикратно отложенный не можешь никак реализовать, да, денег никак не соберешь. Либо, кстати, ты решил квартиру там, поменять, ой, не квартиру, а дом построить. Кстати, еще один инструмент финансирования. Да?
долгого, там, год-полтора ты можешь дом построить. На 500 тысяч ты построил дом стоимостью там 1,5 миллиона. Тоже очень такой хороший продукт. Ты можешь тот продукт использовать как хочешь. А вот здесь вот запланировал покупку. Для кого-то это iPhone. В свое время я так очень хотел ботинки. Помните, были такие толстые ботинки, Гриндерс назывались. И это была прям моя мечта, и их не было, в одном месте только они продавались. И я помню, как я копил. Я помню, если бы у меня был такой инструмент, это, наверное, было бы мое счастье. Потому что счастливее меня, как только я их купил и пошел в них, больше не было. То есть я готов был в них спать, да, в душ ходить. Но это, я очень крутым себя чувствовал. Мне, кстати, вот эта страсть к одежде, она сохранилась. Но на тот момент это было вообще мне недоступно. Я рос в не очень богатой семье. Так вот, представьте себе, что ты хочешь что-то купить. Вносишь 30%, и система тебе говорит, через 6 месяцев у тебя будет 100 тысяч. Хочешь ты купить что-то другое, 40% внес, и у тебя будет через 4 месяца. Либо у тебя 50%, и ты не хочешь ждать, у тебя будет это через 3 месяца. То есть это Finica продукт, это режим получения продукта в запланированные сроки, в запланированные суммы. Как ты сам себе и определил. Еще раз, сервис для решения финансовых задач. Делать так, чтобы было удобно. Не нравится тебе конкретика? Пожалуйста. Мозг у тебя начал работать на то, что это все инвестиции. И ты на самом деле находишься в узких рамках, да, определенного продукта. Пожалуйста. Есть масса инструментов. Подумайте это по-другому, да? Инвестиция. На сегодняшний день получается Finica.com – это компания, это сервис, автоматизированный сервис по генерации прибыли, который позволяет тебе, используя разные инструменты этого сервиса, решать свои финансовые задачи. Вот на этом я пока поставил паузу, потому что у нас будет следующий спикер, который об этих продуктах расскажет немножко в другом срезе, откуда деньги. Да? Как это песенка поется, откуда деньги, Зин. Вот если есть вопросы, можно сейчас уже их позадавать. У нас есть микрофоны, вы можете спокойно подходить к ним, задавать вопросы, вмешиваться в процесс. Мы прокомментируем. Если вопросов нет, то есть, да? Давайте. Здравствуйте. Лидерам вопросы, здравствуйте, к вам. Здесь есть, наверное, люди, которые меня знают лично. Оратор вы хороший, я не спорю, здесь нет слов. Казахстанцы недавно, буквально недавно претерпели практически 2 больших хайпа, которые прошлись по стране и вытряхнули свои карманы. Что еще раз 2? 2 хайпа прошлись, пирамиды 2 хорошие прошлись. Не знаю, наверное, я же не слежу за Я не этим. спрашиваю вас, я констатирую Так, факт. прошли какие-то Да. пирамиды, так. Вот. И поэтому, наверное, для каждого сейчас вопросы, которые я буду задавать, будут достаточно интересны. Нормально. Мы, в принципе, с этой же целью приехали сюда, чтобы рассказать о себе, да, нам тоже интересно. Я поэтому говорю, Давайте. любое критичное Давайте. восприятие только приветствуется. Не будете же против, да, если я за вас достаточно серьезные вопросы, да? Нет, спрошу? только за. Нет, любой вопрос Отлично. вообще. Нет, у нас нет Отлично. запрещенных вопросов, кроме незаданных. Поехали. С какого числа Только вы чуть-чуть примерно? поближе к микрофону, с чтобы это какого- можно было записать. С какого числа вы работаете? С какого числа, что именно С работает? какой даты вы вообще работаете? Что как именно? давно Что работаете? именно давно работает? Компания «Финика». Компании Finica нет такой. То есть есть сервис, который работает с 2018 года. Хорошо. Есть- Как в есть- организационно-правовой форме вы оформлены? Организационно-правовой формы тоже несколько компаний. Есть компания, размещенная на территории Эстонии. Для того, чтобы этот вопрос, чтобы вам ответить, почему именно так, мне нужно рассказать о механике. Для того, чтобы любой продукт приобрести в компании, вам необходимо будет приобрести внутреннюю валюту. Чтобы это было легально, мне нужно было разместить ее там, где эта внутренняя валюта можно выпускать и считать ее легальной. Это территория Эстонии, на которой у нас есть компания «Цифрон Капитал», где учредителем являюсь я и еще один спикер, который будет выступать, он тоже является учредителем этой компании. То есть сейчас существует возможность увидеть ваши эстонские документы, а легализацию вашего внутренней валюты мы сможем договорю, увидеть. да? Я сейчас договорю по механике. У нас первая компания. Далее, эта компания позволяет нам официально вам продавать нашу единицу измерения, обменивать ее на биткоины, на USDT, то есть использовать этот механизм для того, чтобы легализовать наши с вами диалоги. Потому что иначе это происходит в такой в незапрещенной форме, где больше рисков. Вот, поэтому первая компания – это эстонская компания с финансовыми лицензиями обмена крипты на
обычную валюту, валюты на крипту, крипту на крипту и валюты на валюту. Там 4 вида Имеется лицензий. возможность сейчас продемонстрировать эту лицензию? Ну, продемонстрировать нет, но вы можете зайти на сайт, посмотреть ее. Можете забить. Я, к сожалению, не увидела, я поэтому и спрашиваю. Это Понятно? есть, Ну, это вы я можете могу задать. показать сегодня, конечно. Есть? Да, конечно. Есть возможность показать? Все, Да. ну, значит, есть. То есть возможность есть. Ты прям покажешь. Да, конечно. Все, да, значит, есть. Еще раз повторите, пожалуйста, деятельность лицензии. Какие Какая виды, еще раз? виды лицензии? Какие у вас? Обмен крипты на крипту, крипта на обычную валюту. Ну, это один вид деятельности. Дальше. Да, и вторая валюта на валюту. Ну, тогда мы говорим, я говорю сейчас о механике, а там их два типа разрешения. Но это только exchange. Ну, конечно. Это чистой воды exchange, Да, да? чисто. То есть это не говорится о внутренней валюте. Внутренняя валюта — это целая лицензия. Правильно я Не понимаю? совсем. Там есть возможность это обозначать, а транзакции проходят вы сейчас внутрь пошли, да? То есть Не-не-не, я хочу как юрист сейчас выяснить для всех, с кем мы имеем дело. Не вы больше. имеете Это, дело может быть, с даже вам поможет многим принять здесь решение. Вы имеете дело, во-первых, с набором физических лиц, создающих, начиная частные договоры. Во-вторых, вы имеете дело с некими юридическими лицами, которые владеют разрешениями на определенные операции. Все, отлично. Второе Вот. по механике дальше. Есть еще ИП. Несколько ИП, мое, Зигмунта, и ребят, которые владеют, вернее, я являюсь владельцем некоторых патентов, автоматизированных систем по генерации прибыли, работая как в крипторынке и так далее. Ну, Где в простонародье, зарегистрированы патенты? зарегистрированы на территории Российской Федерации. Патентное То есть ведомство. в бюро. Роспатенте. Я являюсь владельцем патентов. И Ну, то есть в Роспатенте. в Роспатенте, да. То есть и свидетельство о регистрации, заявка Все там поданная, есть, все это вы имеется, можете да. увидеть, Тоже все можете эти у нас продемонстрировать. свидетельства. Ты сможешь? Конечно. Все есть, да. Отлично. Вот. Вы сможете это посмотреть. Второе, я являюсь, соответственно, у меня как владельца патента есть право генерить неограниченное количество лицензий на пользование этим патентом. И, соответственно, когда мы к этому пришли, мы даже пришли к механизму легализации выручки, полученной от продажи того, что у нас есть, из завода на бирже. То есть когда у нас и сами биржи, и сами банки перестали задавать вопрос, откуда деньги и как с них уплачены налоги, чтобы по 115 ФЗ нас не накрывали наши счета. Я знаю ваш 115. Ну все. Соответственно, вот эти все механизмы тоже, то есть совокупный выхлоп от этих патентов достаточно серьезный. Второе, я могу эти патенты генеральной лицензии продавать собственным партнерам, и они могут уже неограниченное количество сублицензий также продавать. Это количество лицензий, оно не ограничено, вам как юристу это должно быть понятно. И я легализую вот эту выручку этих ИПшников. Вот как-то так. То есть в вашей механике существует два вида, да? Два То есть, принципиальных вида. ОУ, если это Эстония, она у вас оформлена в виде ОУ, да? Наверное, я То есть, вот не очень понимаю. ваше гражданское законодательство ООО, у нас в Казахстане это ТО. И индивидуальный предприниматель. Все, нет больше юридических Да, больше нет. лиц? Ну и просто физические лица. У нас некоторые продукты заключались договоры, вы со мной заключали договор, допустим, займа. То есть мне, как физлицу, Доронину Кириллу, никто не даст соврать, все эти договоры есть, живые, ни одного просроченного либо неисполненного нет. Не-не-не, это ваши отношения с клиентами. Третья форма – это просто два физлица договорились. P2P. Да. Ясно. Дальше, по поводу счетов. Вы показали свои инструменты, на которых вы работаете. Вы показали товарно-сырьевую, да, фьючерсную показали. Я правильно поняла? Об этом сейчас расскажу, да, вы можете. Не-не-не, меня юридическая Механика сторона такая, вопроса то есть там Чикагская сырьевая биржа, Московская биржа, Форекс и Битмикс. Это Меня 4 интересуют наши брокеры. площадки. Меня интересуют брокеры, на которых вы работаете на Супер. Форексе. Я сейчас назову, могу ошибаться, меня поправят. IC Brokers — это у нас на Форексе, это австралийский брокер с проверенной историей по Markets. выплатам и… Кто? Да, включено. IC Markets. IC Markets, да. IC Markets это Forex. Австралийский брокер. Не Форекс? Forex. Форекс. И- АМП брокер, IB брокер — это у нас Чикагская сырьевая биржа. Битмикс — это там прямой, по-моему, выход, если я не ошибаюсь. Да? То есть, если я завтра дам запросы этим И брокерам, Мосбиржа они — Мосбиржа — подтвердят? это открытие. Ну, То есть, конечно. если я завтра даю запросы, они подтвердят. Запросы У меня на куда? вопрос. На На по поводу биржу. им, Брокерам. Брокерам. Брокеры Ну, не хорошо, отказывают, попробуем. брокеры отвечают при очень хорошо. Ну, если отвечает, значит отвечает. Отвечает, не вопрос. У меня еще вопрос. Каким образом у вас оформлены счета на брокере, если вы собираете… Можно вот тогда с другой стороны я задам вопрос. Сколько у вас количество партнеров?
На сегодняшний день по зарегистрировано всем 1016, по-моему, если не ошибаюсь. 1016. да. Средний чек каждого партнера примерно, давайте, если даже 1000 долларов Беспримерно. возьмем. Это коммерческая тайна, я не готов ее озвучить. Даже если мы берем самую узкую, да, вот у вас 35% вложения от кредита на покупку квартиры, давайте возьмем Вы средний сейчас чек. линейно размышляете. 16, я примерно говорю, я даже не пытаюсь Ну, ваш доход примерно, хорошо. подсчитывать. То есть это 16 миллионов долларов тенге. Ой, долларов, правильно? 16 миллионов, ну, по тысяче, если 16 не совсем так, тысяч но, человек. допустим, да. Я сейчас грублю, обобщаю. Мгм. У меня вопрос. Каким образом вас принимает Форекс на свою площадку, если у вас какие счета? Корпоративные? И от Нет. какой компании? Лицевые счета. Физические. Физические счета, да. То есть не корпоративный счет. Нет. Мы же с самого начала об этом говорим. Я только что об этом сказал. Мы брокерами работаем как физлица. У вас всего 4 брокера. Вы сейчас назвали, или 3 брокера вы Сколько у нас назвали? брокеров? 4. 4 брокера. 4 брокера. Минимальная сумма входа с такими суммами от 10 тысяч долларов. Так. Брокер позволяет от 10 тысяч долларов работать у себя. Вы Если это не ошибаетесь. бибук. Какой именно? Если Нет, вы это не бибук. ошибаетесь. Если это не бибук. Я А не Бог понимаю, о чем никогда вы вам... говорите. Что такое бибук? Трейдера понимают меня? Теоретически понимаю. О чем Не вы именно- теоретически, Подождите, Нет, трейдера- вопрос-то в чем у смотрите, вас? на разных биржах принимают разные минимальные суммы. Допустим, на Форексе можно торговать, открыть счет и торговать начать с 500 долларов, правильно? Можно Вы и со знаете 100 это или начать нет? торговать. Ну вот. Бибук разрешает и со 100 начинать Вот, торговать. ладно, хорошо. Вопрос ваш в чем чем вопрос? Я Да, хочу задайте. понимать, куда вы собираете денежные средства? Это корпоративный счет? Вот сейчас Нет. люди вложат деньги. Не, Кто не, будет, не, не, тогда корпоративный. сразу вопрос Нет, возникает. смотрите, давайте Так, еще раз. Я договорю. Нет, Я не вы договорю, задам говорите. Нет, вопрос. вы не договорите. Вы задаваете вопрос в своей Я и плоскости. спрашиваю. Нет, 16 нет, вы не спрашиваете, вы утверждаете. Это две разные Я вещи. спрашиваю, я Вы задаю вопрос. Стоять. Вы утверждаете на фоне того, что вы предполагаете, и на этом предположении задаете вопрос. Это неправильно. Если хотите спросить, спросите, а Я как у вас спрашиваю, устроено вы размещение? сказали, Спросите, как три устроено брокера. размещение? 4 брокера. 4 брокера. 4 брокера. Нет, 4 брокера. 4 биржи, на которых 4 торгуются, биржи. а 4 брокеров биржи, больше. брокеров Больше сколько? брокеров. То есть у нас на Больше. Чикагской бирже только 3 брокера, это Так. как минимум. Так. AMP Global Так. Trading, Interactive Brokers и Ninja Trader. Вот Интерак- вам 3. Тогда сразу вопрос возникает. Интерактив Брокерс каким образом вас запустил, если у вас только ОУ и только не на вид деятельности торговли, не позволяющая доверительного физлица. управления? Мы как у вас физлица. все на физлица? Да, Хорошо, абсолютно давайте верно. так. Гипотетически полетели все счета. Кто будет возвращать Куда? людям деньги? Что такое полетели Юрлицо? счета? Мы говорим о гипотетически. Да не надо гипотетически. Что такое полетели? Сорвало, все, просто что вниз. сорвало? Конкретно, что произошло? Буквально 2 Произошло. дня. Не, это абстрактное рассуждение. Что произошло конкретно? То есть какую ошибку мы должны совершить, чтобы это полетело? Ну, давайте так. Гениальнейшие люди вчера полетели. Какие? Гениальнейшие. Тот же JP Morgan. А мы Вы сейчас просто покажем, как мы Вы заработали. просто ответьте, значит, это не корпоративный счет. Это Это значит, не на корпоративный, это физические физические лица лица. Абсолютно принимаются верно. деньги. Абсолютно верно. А несет ответственность за денежные средства? Физические лица, которые вот перед вами выступают. То есть вы, сколько у вас человек? 4-5 здесь? 4 человека. 4 человека несете ответственность, Абсолютно не верно. юридическое лицо несет ответственность, физики Да, несете за все денежные средства. абсолютно Я верно. в шоке. Ясно. Ну, я не знаю, я вот просто докопалась до истины, куда ложатся Да, деньги. это, Вы что это? должны Это это мы с понимать. самого начала об этом рассказываем. Дальше. Чего вы докопались? Нет, вы посмотрите. ничего не сказали. Вы сказали только о наличии Подождите. Вы инструментов. видео наше смотрели? Вы рассказали, я даже не буду смотреть, я просто хочу с вами поговорить. Ну, Зачем вы понимаете, видео? вы говорите о вещах, которые уже 100 раз уже обсасаны. То есть эти вещи, Перед видео... казахстанцами нет. Люди Да здесь какая очень разница? многие первые пришли. Механика та же самая. Мы об этом в Казахстане 3 месяца назад рассказывали. Только было тяжелее, у нас не было собственной карты. Криптокарты, которая позволяла бы сейчас очень многие вещи упростить. Хорошо. Поэтому вы, другой если вопрос. посмотрите, там эти ответы все есть. Ну тогда и здесь понятно здесь тема. У меня Эти другого 4 рода. физических лица тащат эту компанию больше 2 лет. Эти 4 физических лица говорят вам, если вам не нравится то, что мы предлагаем, вы же не обязаны с нами сотрудничать. Вы же не можете меня сейчас исключить из числа потенциальных клиентов. Я остаю потенциальный Я могу клиент, исключить который кого угодно, задает во-первых, а не во-вторых, вопрос. я буду, смотрите, я в вас абсолютно не нуждаюсь. Если вы хотите принимать наши правила, добро пожаловать. Мы работаем по тем правилам, которые мы работаем. Мы предлагаем те условия, которые мы работаем. Мы не подвели ни одного человека. Мы абсолютно все то, что делаем, говорим. Более того, говорим в большей динамике, больше делаем, чем то, что мы говорим. Поэтому я говорю, если то, что мы делаем, вам нравится, добро пожаловать в компанию.
Если то, что мы делаем, вот вам кажется, что это, ну как так можно? Нет, нет, я вообще не согласен на это ваше право. Но я же у вас Равно не как и прошу наше право. конфиденциальной информации. Я же вам задаю просто вопрос по существу. Куда складываются Это не наши по деньги, существу. кто за это отвечает? Мы за это просто рассказали. 4 человека отвечают за это. Все, поняла. Теперь вопрос. Вопрос хеджирования. Какие активы вы имеете? Что вы вообще Никаких имеете? активов, нет гарантий. То есть хеджирования вообще никакого Абсолютно нет? ничего. Хорошо. Исходя из каких приоритетов, не приоритетов, каким образом вы добываете 40% в месяц? Как так получается? А вдруг Ни у это кого не- не получается, у вас А вдруг получается. 4 дня это возможно сделать? Как? Если я вам сейчас докажу, что мы это за 4 дня сделали, Вот прям продемонстрируйте. да. Прям продемонстрируйте, Прям покажем. с 6 марта начиная, да? За 2 дня или за 4 дня? Ну, за 4 дня мы сделали. За 4 Какие-то дня вещи за 3 дня мы 40%. можем делать, какие-то вещи за Не, месяц. ну можно и за Зависит- один, а можно и за зависит- один день сделать 300%, не стратегии. спорю. Дайте нам рассказать об этом сначала. Потому что я же сказал, сейчас я рассказываю о продуктах потребительским обычным языком, просто с точки зрения пользования. Эдвард сейчас расскажет об этом, как он это делает изнутри. Хорошо, до трейдеров дойдем. Последний 2 юридический секунды. вопрос. Давайте юридические вопросы. Ну, Давайте человек имеет право юридический воспользоваться вопрос. пространством. Мне, например, очень интересна юридическая подоплека этой компании. Вот и все. Давайте. Согласитесь? Давайте. А когда Нет. мы летим в там-тарары, мы говорим, что мы не разобрались, мы не услышали. Ну ладно, И это, было это уже есть. личная история человека. Дайте Нет, возможность ее есть реализовать. история многих. Я понял. Вы тут за К всех, что ли, сожалению. качаете? Нет, я себе хочу сейчас. Я, может быть, Так- сегодня хочу войти к вам. Какие проблемы? Вы же Можно? понимаете? Я, можно, Вы спрошу? же понимаете, чем Меня- вы занимаетесь? Вы занимаетесь Я пререканием. поняла, нет. Вы сейчас пытаетесь переложить Да у собственную меня- ответственность. Можно Дайте договорить. вопрос? Юридическую часть я просто не увидела. Давайте. Вы говорите 4 физлица. Да. Вы и ваша команда. То есть мы сейчас, вот у нас здесь сколько, да? Допустим, 500 человек. Положили вам свои деньги, и вы 4 физлица отвечаете за наши. Абсолютно верно То сделано. есть нет никакого юридического. Ничего нет. Получается так. Что именно нет юридического? Что вы Образования хотите? юридического лица нет. Они ложат деньги только на физиков по всем брокерам. А это никак вообще не выдерживает критики. Доверительное управление не выдерживает подобной критики. Не выдерживает это такой подобной ненормально. критики. Потому что Вот. 4 человека за миллионные сделки ответственность нести не могут. Не могут, так не бывает. Даже брокер не допустит. У брокера есть от полмиллиона долларов. Все, я берет. понял. Вы же имеете на это право, абсолютно. Я вам Это только просто искренне я благодарен. сейчас- можно я последний вопрос Вопрос задам только относительно задайте. Вы все юридического? время говорите какие-то мнения за каких-то Нет. людей. Вы свой вопрос Я задайте. вопрос, я уже Так поняла. задайте. Я услышала от вас ответы, Всё, давайте, это давайте. я надеюсь, их у людей удовлетворяют. У меня последний самый вопрос. Так, я поняла, вы с ноября месяца этого года работаете, 19 года, да? На сайте Нет, так было указано. вы неправильно поняли, я так не сказал. Но Ваша ноябре- интерпретация. На сайте указан 19 год. Еще раз, услышьте, пожалуйста, с мая 2019 года идет масштабирование по программе. До этого мы работали на себя. Вот. Поняла. С 2018 У вас года. Если вы посмотрите историю сайта, историю домена, вы сможете увидеть, что он давно существует. Понятно. Ну, домены купить вообще не проблема, как выясняется. У меня еще последний вопрос. У вас многоуровневая система, а значит, уходит огромная сумма денежных средств в сеть. А это еще один огромный минус для дохода компании. Помимо того, что вы поставляете 45% клиенту или 40% клиенту, уходит очень большая Откуда сеть. вы взяли 40%? Скажите, Ну, вы пожалуйста. же показываете А вы посчитали или доходность как? и так далее. Но вы показываете 5% в день. Давайте посчитаем, 22 рабочих дня. Так кто сказал? Я сказал, цель заработать 5%. Какие-то просадки, Хорошо, какие-то... тогда я мы говорим в по-другому задам пересчете. вопрос. От 35%, которые вы вкладываете от своего кредита, за 10 месяцев погасить кредит, это невозможно, потому что у вас... Так то не делайте тогда этого. Так вы не вас же никто не заставляет Хорошо, это делать. я не до конца задала вопрос. Так задайте. У вас есть возможность показать, что вы по закону Российской Федерации налогооблагаемы от дохода, что вы Я действительно вам больше скажу, мы правовые? налоги эти платим, еще сейчас То заставляем есть всех партнеров продемонстрировать платить. вы это сможете? Еще раз услышьте меня, пожалуйста. Это же не просто конфиденциальная продемонстрировать. информация, правда Это же? не конфиденциальная информация. Раз у вас в личном электронном кабинете вы будете платить налог за каждую доход единицу тенге или Я рубль. сейчас не говорю сверху. о людях, я говорю о вас. Я говорю, а нас, мы платим свои налоги. Мы платим свои налоги. И это заставляем сейчас делать каждого партнера, который попадает в нашу структуру. Ясно. Пока спасибо за ответы, но у меня еще, наверное, останутся. Ну, кто же сомневался. Вас покормить еще вниманием?
Хорошо. Не, вы просто, если еще не все, то у нас микрофон еще включен. Перекурим пока? М? Так, у нас есть в Казахстане люди, которые пользуются хотя бы одним Кирилл, продуктом привет. сейчас. Инвестиции. Есть какие-то, кто пользуется договорами займа со мной лично? У нас с вами личный договор? Или с Зигмунтом? Зиг, у нас по машинам, по квартирам есть кто-то, кто со мной или по закрытию кредитов с нами в Казахстане работает? Да, есть. Вот через Ну вот, Нурлан, ты же Нурлан, знаешь, да. наверное, Да, да? конечно, я вот хотел поделиться своими результатами. Во-первых, конкурирующая фирма, я так понимаю. Баян, здравствуйте. Баян как раз это конкурирующая наша фирма. Вот. Да? Ну, кто бы сомневался. Да. Я две минуты соглашусь. просто. Я скажу, что я на конца июня работаю. Давайте в так, клинике. мы сейчас, можно, мы И сделаем... Я две понял. секундочки. Давай. Я просто хотел сказать, что, Баян, неэтично. Да? Я понимаю, что вопросы вы хотели задать. Да. И я бы хотел по существу, чтобы вопросы задавали, а не высказывали свое мнение. Тут для кого-то это по существу. Давайте так, я услышал, да? Смотрите, мое предложение следующее. У нас будет вообще, я понял, баттл сегодня, так баттл. Мы делаем это по-другому. Я сейчас все расскажу, все, что мы запланировали. А дальше тем, кому интересно будет это послушать с точки зрения коммуникации, вы останетесь еще. То есть чтобы это было с уважением к тому времени, которое мы запланировали. Да. Быстро так погромче. Не поняла я все-таки. Вот смотрите, 35%. Угу. Нет, 35, давайте, у нас Вопрос время так теперь. много заняло. Просто мы на эти вопросы сможем еще поговорить. Вот я про что. Еще раз повторитесь, пожалуйста. Вот Так. вы сказали 35%. Так. Вот я, допустим, хочу взять у вас, это как займ, да? Но или это не что? займ. Это наоборот, Ну, я у вас допустим, беру займ. Смотрите, я хочу погасить, допустим, 3 миллиона. Так. 35% я должна буду сразу же Вы вносите внести, 35%? это где-то миллион 1 050 000, да. 50, да. Затем вот математически как дальше происходит все? Вы в покупку или в погашение? Что вы делаете? Ну, допустим, я гашу Покупку. кредит. Через 120 дней у вас сумма 3 миллиона на вашем электронном счете. Вы их выводите и покупаете собственный автомобиль либо квартиру. Все. 120 дней, это получается 4 месяца, да? 4 месяца, да. Если у вас... Нет, она про покупку говорит. Не, про кредит все, вопрос. поняла, спасибо. А вот, допустим, откуда эти деньги? Ну, вот, это сейчас разница. Эдвард расскажет. А, Как мы это- зарабатываем, да. Эд, тут будет жарко, но в любом случае. Как я люблю. И, кстати, у нас, Пожарче и погорячее. предваряя Эдварда, да, то есть он является идеологом как бы того, чего мы делаем. Работали мы достаточно давно и для себя. И у вас будет возможность открыть... Нет, 2 секунды, я договорю, то есть не надо на нас показывать, то есть вы ведете себя достаточно неуважительно, да, мы при этом терпим это. Я хочу, чтобы вы сказали, что вы узнали, что вы можете открыть собственные счета на этих брокерах. Дайте нам ключи доступа, если вы в этом понимаете, как Нурлан сказал, вы оказываетесь конкурент, проблем нет. У нас нет никого, кого мы там отводим. Дайте нам доказать это. Вы дадите нам возможность доказать то, что мы умеем это делать? Вы можете открыть собственный счет, посмотреть стейтменты публичных счетов. Вот. И об этом сейчас Эдвард тоже Да я расскажет. сегодня отчеты покажу. Зачем? Стейтмент. Сам все есть. Да. А терминал ты То есть- покажешь? Хотя бы один. Ладно. Давай, потом. Меня зовут Эдвард, я в трейдинге 11 лет. Сейчас я вам буду демонстрировать некоторые вещи. То есть я понял то, что незачем объяснять вам, как я делаю анализ и что это вообще происходит. Выяснилось, Когда мы что есть- выступали в Уфе- выяснилось, что для кого-то это есть. Что? Способ анализа важен? Тоже важен. Ну, поговорите об этом тоже. Окей, я использую побарный анализ, волновой анализ, канальники. То есть я изучал это с детства. Мама меня начинала пичкать этим с 8 лет. И дальше я понял, то, что все-таки это трейдинг, это всегда бизнес. А то, что вы говорили, то, что даже лучшие трейдеры сливаются, я не против этого. Да, это есть. Но это глупые люди, которые не следят за новостными лентами. Что происходит в мире вообще? Но это наше оценочное суждение, Это которое мы мое тоже мнение, имеем точно то есть- такое же то право, есть как это и вы на так. свое. Окей. Дальше. Начал понимать то, что нас постоянно спрашивают, покажите стейтменты, покажите, там, я не знаю, трейдеров. Показывали уже все, что можно, и в один момент в Уфе я просто понял то, что даже показывая вам терминалы, как происходят сделки, вы все равно в это не будете верить. Но все равно я это сделал. Можно, пожалуйста, первый слайд?
Так, это у нас Уфа. Какое число? 24-25. 20 февраля. 17:10 было время. Да. 17:10 начались первые сделки. То есть зашел в сделку, продал золото, по безубытку выбило. Дальше зафиксировал $146, дальше безубыток, прибыль $296 и 776. Итого за время, пока Кирилл выступал, заработал 11% на $10 000. Нам сказали, что это мало. Я подумал, окей, пишу трейдеру, то, что на следующий день я передам ему счет в управление, на котором он должен будет поторговать. Как мы видим, там он в 10 утра начал заходить в сделки, первая прибыльная, дальше убыток, безубыток, прибыль. Из $20 000 он заработал 12%. Можно дальше. До этого показалось мало. Дальше начался день, день. Днем начались торги. Это уже лично я делал этот счет. Дальше заходил в сделки, фиксация убытка. Дальше еще ниже. Вот стоп. То есть с $30 000 я заработал $5 000. Итого на счету осталось $35 000 за один день. В процентах это сколько? Ну, где-то 15, да. Спасибо, подсказали. Теперь, если не сложно, можно, пожалуйста, поставить отчет? Как раз-таки это про ту ситуацию, о которой вы говорили, то, что рынки обвалились, и даже самые лучшие трейдеры просели и профукали все, что можно. Это получается у нас вчерашний день. Нет, это не тот отчет. И это не тот. Но можешь это оставить, хорошо. Оставь. Нет, вчерашний день разберите. Сейчас. Все, ладно, ну, мешаю. Раз уж по беспорядку пошли. Все те сделки были показаны на Форекс бирже. Здесь продемонстрирован отчет Московской биржи. У нас есть трейдер-женщина, которая за месяц прибавила к своему счету 200%. У нее было в управлении 1 миллион, и она заработала 2 миллиона с этого. Рублей. Но 2 миллиона рублей, но тем не менее, это 200%. То есть я и не говорю, что она работает только вот прибыльные у нее сделки. Бывают и убыточные. Я с этим не спорю. Может, на этот раз будет тот. Нет. Да. Вот он. 9 число. Как мы помним, вчера все рынки открылись с тем, что крах был полнейший, и все охали и ахали. Теперь начинаем смотреть за тем, что наш трейдер начал торговать. Начал он торговать у нас в 14:19. Пошли первые сделки. Можно, пожалуйста, промотать теперь немного вниз? Стоп. Здесь у нас показано депозит. То есть это было пополнение на $10 000, первое, второе на $10 000 и третье на $10 000. Итого в сумме $30 000 поступило на счет, и дальше трейдер начал с этим торговать. Теперь чуть-чуть ниже, пожалуйста. Все, стоп. Я вам показал, да, то, что $30 000 на счет поступило. Теперь баланс счета $90 000 за день. 200%. То есть чистая прибыль у нас составила 60, можно обратно, пожалуйста, $60 000. Общий убыток минус $3.50. Прибыльные сделки 17, 100%. Самый большой прибыльный трейд $15 400. Средний прибыльный трейд $3500. Примерно таким образом работают трейдеры и стараются именно так зарабатывать. Это доказательство того, что как это работает и как мы можем закрывать.
Отлично, согласен. Да. Давайте Эдвард закончит. Я предлагаю, чтобы Эдвард закончил. Можно, пожалуйста, Давайте Эдвард закончит. минуточку. Можно, пожалуйста, следующее. Так, на позапрошлой неделе был А в какой отчет. день вам будет достаточно, если мы На покажем? позапрошлой Вчера неделе. был такой день, все могли зарабатывать. А в какой день надо показать, чтобы вам было это доказательно? Никакой? Вас Нет, ничто ну не скажите, убедит? какой? Вам... Хорошо. Хорошо, И? я с вами согласен. Я Так с вами полностью согласен. А это всегда в трейдинге так. Кто-то теряет, кто-то зарабатывает на этом. Правильно? Правильно. Окей, но мы, видимо, те трейдеры, которые стараются только зарабатывать. Нормально? Ну, можно же так? Так же можно тоже хотеть только зарабатывать. Можно отчет? На прошлой неделе, точнее на позапрошлой, да, вроде бы мы выступали в Сочи. Я уже все это На спутался. позапрошлой неделе мы выступали в Сочи, я показывал отчет трейдера, который с 30 тысяч долларов за 3 дня заработал до 65 тысяч долларов. Но он на этом не остановился, он в тот же вечер продолжил торги. Можно, пожалуйста, вниз опустить? И на следующий день продолжил торги. Стоп. Депозит на этом счету был 30 тысяч долларов. А где эта Точно цифра? так же было Где эта закидано. цифра? Она 30 тысяч. наверху. Наверху. Наверх чуть-чуть промотай, пожалуйста. Нет, чуть ниже. Ниже, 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 ниже. Еще ниже. Нет. Стоп. Вот у нас показан баланс. Вот 3 транзакции с помощью биткоина. До 30 тысяч долларов. Вот баланс 30 тысяч долларов. Теперь самый низ, пожалуйста. В четверг он закрыл все свои сделки и просто такой, ну все, я на сегодня закончил, и на следующей неделе, наверное, я тоже передохну. Я говорю, а почему? Он просто показывает мне счет, и я вижу, что у него баланс теперь составляет 120 тысяч долларов. За 4 дня. Чистая прибыль 90 тысяч долларов. То есть он сделал x4 за 4 дня. Это просто день такой был. Все дни такие были. Я с вами согласен полностью. Окей, а сегодня день хороший для того, чтобы было заработать или нет? Да? Да Ну ёпарасы хороший ты, день. блин. Сегодня грех, Подождите. чтобы не заработать. Нет, ответьте, пожалуйста, на мой вопрос. Хороший день? Можно было заработать? Более-менее? Окей. Можно, пожалуйста, теперь открыть терминал мой? Да, да, я знаю. Ну а мне пофиг на него. Я уже зафиксировал. Я уже не буду больше торговать на этом счету. Знаете почему? Задача закрыта? Или не Задача закрыта вопрос? абсолютно верно. Задача закрыта. Это терминал MT5. Знаете его, да? Это как раз-таки вот брокер IC Markets. Мы видим, что это реальный счет, не демо, ничего подобного. Опять-таки же пополнения были. В общей сумме у нас здесь пополнение на 50 тысяч долларов. И я начал торговать там, в 2 часа ночи. Можно теперь вниз прокрутить, пожалуйста. Сделок не так много. На данном, помним, депозит был 50, баланс 72 700. То есть я сделал за день 45%. Ну, всё. Таким образом происходят торги, таким образом работают трейдеры. То есть можете там говорить, то, что это просто Форекс, это вам везет, там можно так работать. Я вам показал московского Мосбиржу, трейдера, который тоже заработал и неплохо заработал. Причем он на себе зарабатывает неплохо и старается. Также в дальнейшем у нас есть специальные публичные счета, которые отчет еженедельно мы выкладываем о том, что как происходят торги на Чикагской бирже и на Форекс бирже. 2 счета были открыты где-то в ноябре. Мы закинули туда по 10 тысяч долларов. На данный момент на этих счетах больше 35 тысяч долларов. Но они прирастают примерно... Каждый день они прирастают 3% в день, 3% не больше. от изначального депозита. Это то, что можно посмотреть, это то, что выкладывается вот, в открытый Официально доступ. никто ничего не скрывает, все показывают, как работают, тоже показывают. А теперь расскажу вам немного механики, повторюсь, наверное, за Кириллом, то, как это все происходит. Каким образом происходит распределение депозита,
каким правилам следуют или не следуют трейдеры, за счет чего трейдеры и за чей счет получают стопы. Можно, пожалуйста, мою презентацию? Я забыл, наверное, сказать, то, что я ни разу не спикер, и как бы, если кого-то мои высказывания хоть как-то ранили, я сразу прошу прощения. Распределение депозита и любых денежных средств происходит таким образом, то, что мы их закидываем на 4 разные биржи. На этих 4 разных биржах открыты счета на физические лица, на различные, точнее на нас, на 4. Их немало для того, чтобы распределить все деньги, которые поступают. Этого достаточно для того, чтобы отдавать их управление своим трейдерам. 4 биржи: Чикагская биржа, Московская биржа, BitMEX и Forex. Но так как валютные пары такие более волатильные и Forex трейдеров гораздо больше, чем всех остальных, потому что многие считают, то, что на Московской бирже меньше волатильности, на Чикагской бирже вообще кому-то просто не открывают счета по непонятным причинам. Здесь мы видим, на Чикаго мы торгуем Crude Oil, Brent, S&P 500 и NASDAQ. На Московской бирже это у нас Brent, фьючерс на РТС, Си и Сбербанк. На BitMEX BTC, Эфир, Ripple и Litecoin. Ну и форексовские пары, если вы хотите как бы посмотреть, просто сфотографируйте, потому что я их перечислять не очень сильно хочу. Дальше, следующий слайд. Правила минимизации рисков. Компания пользуется этим правилом для того, чтобы как раз-таки вот эти вот сливные понедельники, черные лебеди были как можно менее рискованные. То есть 30% от депозита уходит на то, чтобы торговать внутри дня, интрадей торговля. 30% от депозита – это позиционные сделки. Опять-таки же по волновому анализу определяем смену тренда, либо видим разворотную формацию, заходим в сделку. И 40% – это нетрогаемый депозит, для того, чтобы можно было восстановить до 100%. То есть, независимо, какой будет счет, если у тебя осталось на нем 40%, ты до 100% по-любому доведешь. Если ты не дебил, конечно. Далее, для трейдеров я установил правило 2 стопов. То есть, и максимальный стоп – это 1,5% от общего депозита. Почему именно такое правило? Потому что, допустим, когда трейдер получает первый стоп, он сразу идет куда-то отдыхать и проветриваться для того, чтобы понять, правильно он сделал анализ свой или нет. Приходит обратно, заходит еще в одну сделку, опять получает стоп, я его отправляю домой. Но, так как некоторые трейдеры могут получить больше 2 стопов, здесь существует третье правило. Трейдер рискует своими деньгами, если решает получать 3-й стоп. Каким образом? То есть вот все, что я показывал, это трейдеры у нас зарабатывают от прибыли 20%. И от своей прибыли он оставляет 25% на депозите, которым он управляет. И дальнейшие все его решения по рискам – это чисто за его счет. Не за счет инвесторов, не за счет компании. Это только его проблемы уже дальнейшие. Далее, введение новых инструментов. Очень многие трейдеры приходят к нам и говорят, что вот у меня есть любимый инструмент, другим я торговать не умею. Но мы тоже нашли подход, как их перестроить и научить их анализировать любой график. Не суть важно, какой инструмент, не суть важно, что он торгует, как это торгуется. График, он и в Африке график. Хоть порошка тает. Риск стопов за счет трейдеров, это я уже озвучил. И 14 трейдеров принимают решения сами. То есть мы собираемся, да, есть брифинг, там, проводим брифинги, рассуждаем, отмечаем какие-то уровни, но каждый разбегается за свои компьютеры и начинает торговать уже. И принимает решение на вход в сделки лично сам. Следующий слайд, можно, пожалуйста? Здесь слайд называется «Для тех, кто разбирается». Это как раз-таки, вот, видимо, для вас, наверное. Может, еще кто-то в аудитории найдется, да, кто хочет нас проверить и потестить. Первый вариант – это, как я уже говорил, стейтменты публичных счетов. Они выкладываются на всех официальных каналах, да, везде, в соцсетях, в хорошем качестве, в конце недели торговой.
открыть свой счет и дать нам доступ на 7 дней. Открывается счет только в тех брокерах, в которых торгуем мы, потому что это проверенные брокеры, мы с ними работаем очень давно. Вы можете открыть счет на IC Markets, можете открыть счет в открытие брокер и можете открыть счет на Чикагской бирже в IB брокере. Закинуть туда как минимум $2000 и дать нам на неделю поторговать. И дальше уже смотреть, нравится вам, как мы торгуем, не нравится, как мы торгуем, и принимать какое-то решение, работать с нами или нет. И третье – это прислать своего эксперта для общения с руководителем. Ну, это я уже прокомментирую. Да, это в силу того, что я Кирилл. являюсь управленцем большого потока денег, да, и очень многие переговоры там, стоимостью от $100 000 и выше, это моя ответственность, прерогатива и принятие решения. Поэтому в данном случае, как вопрос с оппонентом, да, то есть у нас такая перепалка вошла словесная, ну, без обсуждения того, как мы это делаем, без презентации. Если у вас есть желание, вы можете приехать к нам, мы откроем вам компьютеры с большими счетами, но если у вас есть реальный клиент от $100 000, вы можете с ним поговорить индивидуально. У нас есть такая возможность, у нас есть такие клиенты. Вы, наверное, понимаете, о чем говорю. Они не хотят сидеть, допустим, в тусовке массовой, это их право, потому что они иногда не всегда легально зарабатывают, некоторые из них являются государственными служащими, и у них есть помощники, там, депутатов или еще кто-то. Есть люди с капиталами выше среднего, многократно выше среднего, которые нас точно так же проверяют. Вот. Поэтому у нас есть практика, если ты реально являешься владельцем капитала, приезжай, мы поговорим. Но демонстрации экрана на скайпе мы, естественно, не будем, это небезопасное дело, да? Но вы можете приехать своими глазами вместе со своим специалистом, открыть стейтменты, открыть терминалы с большими счетами, где мы покажем, где мы работаем вот отсюда, не только вот 30 от 50 тысяч долларов. Хотя и для многих, ну, то есть я уже сейчас, если Эдвард является специалистом по непосредственно трейдингу, вы же понимаете, как есть учитель математика, есть математик, да? Иногда это две разные компетенции. Соответственно, когда мы сейчас занялись вопросом рекрутинга, я на себя взял эту задачу создания потока людей, способных по психическим и по ментальным моделям вытянуть то, что он делает. Он не всегда это сам понимает, мы за ним наблюдаем за его командой и выстраиваем некую странную совершенно атмосферу, вот этой рабочую, которую у них это получается делать. Поэтому мы чему и говорим, что мы не против того, что вы против. Да? То есть мы, наоборот, скорее за, потому что это должна быть убедительная позиция. Но мы точно так же имеем право на ту модель, в которой мы существуем. Мы защищаемся так, как мы защищаемся, потому что работать с большим числом людей, с их деньгами, в том числе и криптоденьгами, это большая ответственность. И мы должны иметь инструменты защиты, в том числе и от неадекватных, допустим, потребительского терроризма, раз, б, от наезда на нас структурного, да, для того, чтобы подвести всех. Поэтому мы работаем, как мы работаем. Да-да? Я думаю, что у вас он не один. Давайте вопрос, Чуть пожалуйста, погромче. в микрофон. Давайте вопрос в микрофон, пожалуйста, потому что на Давайте. трансляции не слышно. Нет, я к тому, что… У меня только один вопрос. Давайте. Скажите вот просто всем людям, не собравшимся, когда все полетит? Что именно? Гипотетически, не перебивайте меня сейчас, гипотетически просто ответьте, кто в ответе за все. Я за все в ответе. Вы сам один в ответе. Я за все в ответе, да. И есть какая-то даже выстроенная схема хеджирования, да, рисков, не рисков, а самого. Ну, вдруг вот все, у вас достаточно опасный бизнес. Мы прямо И вы сейчас это можем… тоже признаете, мы молодой человек. прямо сейчас… Бизнес очень опасный. Его Вы зовут сказали, Эдвард. хорошие доходы, Эдвард, я не спорю. Я понял. Просто один момент. Но я же ответил на вопрос. Я отвечаю. Всё. За все. Да, за все я отвечаю. Респект мой. Все. Удачи. Спасибо. Предметно будут задачи еще по Эдварду? Ну, то есть какие-то еще вопросы по… А? Ну, я же рассказал, все это дробится на 3 части. Третья часть вам, третья часть трейдеру, третья часть в компании остается. И 10% резерва. Это по индексу. Если мы говорим о продукте, допустим, финансовая задача, вы вносите, допустим, какую-то сумму денег. Это деньги, на которые ни Эдвард, ни трейдеры, никто не претендует. То есть это деньги мы сначала отрабатываем для клиента, а потом этот капитал работает полностью на нас. Вот просто 3-4 разные финансовые модели математические, которые мотивируют и трейдеров, и мотивируют нас работать так, как мы работаем, по аккумуляции капитала. Я не помню. А можно вопрос?
Минимальная сумма закрытия кредита в Казахстане. Если в рублях 100 тысяч рублей. Да, там получается... Да, 600 тысяч тенге. Мгм. Да, вопрос от приглашенного. Давай. С каким ключом? Да? С каким ключом второй? То есть зависит от опыта. Начинаешь ли, Но это же 1 к за- 40, это 1 к все риски 50. за его счет. У меня такой вопрос. Я сама сталкивалась, когда брокеру, положила, сказали, минимум $2000 можно открыть счет на себя, и вы поторгуете 7 дней. Потом, конечно, такое чудо случится 200-300%. Слышала? Там чудеса делают. Так что у вас нормально сердце было всё. Счет у вас там окей, поставлен. $100 000. Это же нормальная цена, да? Бывают брокеры, они не выводят. Бывает, поэтому не Мой друг до сих пор не может вывести. С нашими проверенными брокерами, То есть- и Которые говорим платят. вам открыть счета именно там. Не в каких-то А вы других. сможете То есть проинструктировать, да? инструкция Чтобы мы написана. были спокойны и смогли ложить? Что именно? То, что вы как вы выводите, куда вы их, на какие счета вы выводите, как вы? Он у вас в терминале лежит, например, да? Мы его увеличим, возьмем $2000, я открыла счет, да, он стал 3. Хорошо, да? Это вопрос не тебе, вопрос ко мне. Да, как вот, чтобы просто или до этого у вас даже большие счета. Я не прошу вам их показать, я просто факты. Просто я не верю этим брокерам, потому что мой друг лично не может никак свои деньги вытащить. Даже по $1000. Ты послушай внимательно, что вы сейчас говорите. Вы говорите, я не верю этим брокерам. Вы от одного опыта сделали на всех. Да, У вас есть согласна. понимание, есть предположение, что есть брокеры, которые И нормальные, обучаете а ли есть вы какие не... различать 2 секунды, плохих подождите, брокеров? пожалуйста. И у вас есть предположение, что есть нормальные, есть ненормальные. Значит, есть? Один из ненормальных вам попался. Это же не означает, что другие плохо работают. Так же. Да. Не означает. Вот из-за этого я спрашиваю. Вот. А люди, которые работают в сфере трейдинга у нас от 5 лет. Мы поэтому выбираем только тех брокеров, которые ни разу не подвели. То есть ни разу не было такого, чтобы они не заплатили или не вывели деньги. Только теми, кто выводит. Чтобы вам этим не рисковать, вы поэтому с нами работаете. То есть можно будет, да, показать? Как Что- вы? что Вы только что показать? сказали, пополняете через биткоины, Да. да? Выводите, как вы фиатные деньги в их На карту. превращаете? Ну, можно нам хоть чуть-чуть тайны? Вы же, главное, деньги получаете. Нет, мы не Смотрите. хотим тайны, мы очень много А, обожглись, и можно я бы я понял, хотела. можно я Мне отвечу, очень пожалуйста, нравится Кирилл? сейчас, вот, да, вы Извините, рассказываете, я смотрю. да. Вот послушайте меня, пожалуйста. У нас таких кейсов не один. Где-то, наверное, счетов 10 нам давали, да? И 12 было. Да нет, 12 мне просто счетов. один Подождите, показать, и все. Подождите, я понял. Дослушайте, пожалуйста. Есть люди, которые выкладывают видео, как они выводят эти деньги и потом отправляют в благотворительность. То есть эти видео есть, они все публикуются. Посмотрите их, они У есть, нас да. куча... Мы же не можем То есть есть уже на официальных частные серверах. видео демонстрировать, только они могут сами про себя рассказать. Нет, вы как, я имею в виду трейдер, или вы как основатель, я имею в виду пару фактов. Каких Что, вы выводите реальные деньги, как вы выводите? Вот это же Биткоин не может никак не найдем следа, правильно? Биткоин мы не сможем отследить. А как потом я свои деньги? Да, вы понимаете, мы забрали биткоины, они сразу конвертируются в доллары. Да, я не спорю, это я знаю. Ну, Потом, мои $2000. на личные счета. Я хочу, да, вот. На личные счета. На ваш. На ваш личный счет это выводится. Не куда-то в другое Нет, место. а если я дам, как получается, в доверительное управление свои деньги? Вы не в банк? даете мне Мы не доверительное даете, мы не управление. принимаем доверительное Мы не управление. занимаемся доверительным управлением. Мы говорим, потестите нас. Открывайте свой счет на свое. Открывайте свой счет на свое имя. Даете нам ключи доступа. Мы с этими деньгами ничего сделать не можем, Да, кроме я как поторговать. Дальше проходит 7 дней, вы смотрите результат, выводите деньги себе на карту, и 70% от нашего заработанного кидаете в благотворительность нашу. Эдвард, я это поняла. Я имею в виду вообще. Смотрите. Я имею в виду большие ваши счета. Люди как бы дали. Окей, доверительное управление. Я не прошу показать вам. Просто покажите один факт, что можно без проблем реальные деньги выводить. Мало ли, вы потом скажете, что фотошоп. Я до бесконечности буду плясать, доказывать вам что-то. Ладно, я Сделайте поняла. это сами. Просто мы говорим, мы работаем с этим брокером, показываем это неоднократно. Откройте сами счет на 2000, поторговали, вывели эти деньги.
счастливы, рассчитали за благотворительность, ваша доходность А общая сумма 4 счета получается. Можно прям много открывать. Можете какие угодно открывать счета. У нас есть брокеры, которые мы рекомендуем, чтобы вы открыли. А сколько ваш брокер вообще на один раз делает? Ну, я имею в виду брокер, с которым вы работаете. Миллион долларов можно. За один день. Вы выводите такую сумму? Конечно, выводили. Я почему говорю, что есть На брокеры, свой которые проверены банковский счет. на свой лицевой банковский счет. И это можно продемонстрировать. Нет, естественно. Нет, конечно. Ну как мы вам будем это демонстрировать? Но я не прошу вам терминалы или Нет, что. Просто что тогда- вам отправили, и вы там в давайте Сбербанке или в по-другому Каспийбанке поступим. получили Мы $1 вам- миллион долларов. Мы вам просто подскажем, какие брокеры хорошие. Вы заведете вы туда можете это деньги, делать на своих. поторгуете сами и выведете спокойно себе на счет. Просто вот именно, что с выводом проблемы. Из-за этого я у вас спросила. У этого брокера нет Хорошо, выводом у проблем. этого нет. Ну, для Те этого брокеры, с которыми докажите мы мне, что работаем- с этим брокером можно работать. Тогда я спокойно могу Короче, я положить предлагаю свои вам деньги. не вкладываться пока. Посмотрите за остальными. Будут вопросы по сути продукта, то есть по сути его компетенции? По трейдингу нет? Если нет, Все, то тогда продолжаем. Спасибо большое. у нас, спасибо большое. У нас еще два блока информационных. Это ключевой продукт 2020 года – кэшбэк-карта. Это карта, которая иллюстрирует нашу кэшбэк-систему. Суть кэшбэк-системы – любая покупка, что бы ты ни покупал, где бы ты ни покупал, в любой точке мира, где принимает карты MasterCard, ты покупаешь, и тебе возвращается 25% от твоих покупки. Плюс на остаток тебе начисляется, на остаток депозита начисляется 6% в месяц. То есть по большому счету, все, что ты купил в январе, в июне, тебе вернулось полностью. Если ты это делаешь регулярно, кто продукты покупает? Странный вопрос, да? Через одного заправляемся, да? Вот. Везде же принимают терминалы карты по оплатам. Вот все, что вы тратите, будет прилетать вам возврат 25%. В течение 5 месяцев. Там есть механика, сейчас как следующий спикер, учредитель компании тоже еще один расскажет. И самое главное, у нас под это есть маркетинг определенный. Представьте себе, что по вашей рекомендации эту картой тоже кто-то пользуется. Со всех его покупок вам будет по копейке прилетать. А представьте себе, что это 100 человек по $400 в месяц тратят. Примерно по 300, по 400 тысяч рублей дополнительных денег никому не помешает, да, в месяц. От того, что ты просто выстроил систему рекомендаций, и не надо ничего продавать. Люди просто покупают, и этому не надо учить. Это мы делаем всю жизнь. Марат Сабиров, презентация кэшбэк-системы, кэшбэк-карты. Да. Раз. Ну, в принципе, ты все рассказал уже. Ну вот, поэтому вопросы к Марату. Да, все. Сделай это красиво. Я готов отвечать на вопросы уже, да. Да. Всем привет. Меня зовут Марат, фамилия моя также Сабиров. Мы не братья, потому что многие говорят, я поняла наконец-то, что вы братья. У нас есть такое, скоро поймет, что нет. Теперь можно сказать, что нет. Кэшбэк-карта. Мы хотели создать лучший кэшбэк-сервис, но в итоге немного перестарались и создали лучшую кэшбэк-карту. Чем отличается, да? Да, можно так. Чем отличается? Не надо выводить, не надо где-то копить. Это все на карте. Вы можете расплатиться в любом месте, в любой точке мира этой картой, где работает MasterCard. Теперь можно презентацию, чтобы я параллельно показывал. Да. Какие преимущества самой карты? Это 6% на депозит карты, от 15% кэшбэка за любую покупку, обслуживание карты за счет компании и, как сказал уже Кирилл обо всем этом, и реферальная программа сама, партнерская. Следующий слайд. Кэшбэк любой карты начинается от 15%. Довести можно до 25%. Двумя способами. Первый способ. Если вы картой пользуетесь только как для личного пользования, не хотите никому ее рекомендовать, сделать это втихую, то у вас есть способ увеличить кэшбэк до 20%. Это совершать покупки. Если вы совершаете покупку на $200,
у вас кэшбэк увеличится на 1%. Совершайте еще покупки до 500, у вас увеличится кэшбэк. Таким образом, совершив покупку до $2000, вы повысите свой кэшбэк до 20%. Это не разовая покупка, это может быть в течение какого-то определенного времени. Вы тратите $10 сегодня, завтра $100, послезавтра еще $10. Это накопительно. То есть вы накопили за полгода, допустим, по карте траты на $2000, таким образом кэшбэк ваш будет составлять, это сохраняется. Кэшбэк нужно заработать, так скажем, один раз. То есть один раз вы набрали 20%, все, вам не надо подтверждать никаких квалификаций. То есть она может у вас, за вами процент кэшбэка сохранится на всю жизнь. Я люблю это слово. Следующий слайд. Есть что передать по наследству. Да. Подождите, пока я не готов сразу к таким вопросам. А дайте я расскажу. Знаете, я участвовал в одной деловой игре. Там есть такое понятие, как деловые игры между людьми, которые занимаются политическим устройством, оргдеятельностные игры. И там один из вопросов был, как создать кладбище аккаунтов людей через 100 лет, которые уже Инстаграм, ВКонтакте, Одноклассники, это уже большое количество мертвых аккаунтов, которые куда-то надо складывать, да? Вот, это вот, видимо, то, что будет передаваться. Аккаунты будут передаваться по наследству. Да. 100%. Второй способ – это рекомендовать. Порекомендовали одному человеку, получили процент, двум еще 1%, 3 порекомендовали. Вы можете заметить, если вы рекомендуете 3 людям, то на 3-го человека вы получаете уже не по 1% кэшбэка сверху, а уже 3. Таким образом, Третий человек по вашей рекомендации взял карту, и у вас уже 20%. Уже 20%. Плюс потратили $2000 сами, вот у вас 25%. То есть не обязательно только по одному пути идти. Можно и тратить, и приглашать. Таким образом, до 25% повысили кэшбэк. Это максимальный кэшбэк уже. И он за вами сохранится. Как я и сказал, не надо подтверждать квалификации ежемесячно, либо раз в полгода. Все, кэшбэк накопили, сохранили, это останется за вами. Есть 2 счета. Это депозитный счет. Зеленый пишет. Депозитный счет, на который начисляется 6% ежемесячно. И есть лицевой счет. Это счет, с которым вы тратите. Давай красный маркер попробуем. Просто толсто рисуй. Все. Нажимай сильнее. Видно? Все. Лицевой счет. Во, так точно видно, да? И депозитный счет. 6%, здесь от 15%, как я говорил. Верни, чтобы проще было у меня. Потому что, да. Есть 2 счета. Это депозитный счет и лицевой счет. Каким образом происходит... Можно дальше. Дальше листай. Да, каким образом происходит возврат кэшбэка, как сказал уже Кирилл, он же все рассказал просто вкратце. В течение 5 месяцев покупки, совершенные, допустим, в январе, начисляются вам на карту живыми деньгами в течение 5 месяцев, равными долями. То есть 1/5 часть кэшбэка вашего возвращается на карту живыми деньгами, которые сразу же можно потратить. Это не надо преобразовывать в что-то другое. Это не бонусы, которые можно потратить только в узком специализированном каком-то приложении, в одном магазине и только по пятницам. Да? То есть это живые деньги, прямо получил и сразу через час их потратил. И опять начислил себе кэшбэк. Сколько стоит карта? Карта стоит 500 цифрон. 1 цифрон равен $1. Таким образом, одна карта стоит $500. Из этих $500 $100 уходит тому... 350 ваши. Да, 350 остается у вас же на карте. $100 зачисляется вам на депозитный счет, который сразу начинает приносить вам прибыль в виде 6% в месяц. И $250 вам сразу падает на лицевой счет. Для чего мы это сделали? Чтобы человек, который приобрел карту, мог сразу же пойти в магазин
и совершить покупку. Посмотреть, как она работает, чтобы ему не надо было... Мы решили упростить и сделать так, что вы сразу можете есть, сразу пойти в магазин, оплатить. И $100 уходит тому, кто пригласил. Это вознаграждение за приглашение. Еще раз. $100 уходит тому, кто пригласил за каждую карту. $100 на депозитный счет и 250 на лицевой, который вы сразу же можете тратить. И получать кэшбэк. То есть с карты, которую вы купили за 500, потратили еще 250, вы уже заработаете кэшбэк с тех, которые у вас лежит на лицевом счету. То есть одни и те же деньги, это ваши же деньги, вы их еще прокрутили и еще раз заработали. А карта именная, да? На самой карте имени не будет, но она именная. То есть срок сколько? 4 года, 5 лет? 4 года. 3 года. Сейчас поправляют. 4 4. Можем поторговаться. Да, по поводу перевыпуска. Давайте я закончу выступление, а потом уже ответим на все вопросы, которые... Просто не забывайте, главное, эти вопросы. Ну, в принципе... Механика денег? В принципе, я и закончил, да, наверное, Да. уже. Сейчас, да, маркетинг отдельная часть будет. Маркетинг по карте просто расскажи свой. Ну, окей. Я не сказал главную идею. Почему? Ну, не главную идею, а главное условие получения кэшбэка. Кэшбэк начисляется в той сумме, которая у вас лежит на депозите. То есть вы вернуть кэшбэк можете только с той суммы, которая у вас лежит на депозите. То есть сколько в среднем человек тратит по карте? Ну, каждый сейчас пользуется, наверное, картами, никто не пользуется наличкой уже давно. Сколько в среднем? 500 в среднем. $500. То есть вы должны держать, чтобы получить кэшбэк с $500, у вас на депозитном счете должно лежать $500. Если вы потратите здесь $1000, но у вас на депозите лежит только 500, вы кэшбэк получите только с 500. То есть, чтобы получить кэшбэк с 1000, вы должны депозитный счет увеличить до $1000, тогда вы получите $1000. Ну, кэшбэк с $1000. Теперь, самое прикольное. Как заработать и сколько заработать можно. Как я говорил, есть две истории. Люди, которые только сами хотят пользоваться картой, никому рекомендовать ее не хотят, и люди, которые рекомендуют. Я покажу обе истории. Первая история будет для людей, которые... Я сам, мне никого не надо, я буду сам тратить. Я говорил, есть депозитный счет, лицевой счет. Видно, да? Я брал даже не $500, а $400 в среднем. $400 это примерно в тенге. Ты хочешь сильнее обводить больше? Вот, Марик, Все, понял. просто рисует этой стороной, да. получается. Потолще. Да. Все, $400, 500. И тратим мы также $400. Но мы же хотим по максимально возвращать кэшбэк. Что произойдет? С $400 ежемесячно 6%, как мы помним, будет прилетать вам по $24. Ежемесячно, даже если вы ничего не будете покупать. Просто на вашей карте лежит $400 на депозите, вы $24 получаете ежемесячно. Плюс, если вы тратите, то в первый месяц вам возвращается $80. Плюс здесь также продолжается, да? Второй месяц. Я хочу объяснить, да, вот этот момент. Вы в первый месяц потратили. На следующий месяц вы получаете с $400 20% я здесь брал. Даже не 25, только 20. С $400 20% это $80. Потратили в январе, в феврале вы получили $80. Что произойдет в марте? Не 80, а 20. Да, 20. На 5 месяцев. Вру, 20. 80 суммарно. Начислено 80, а получаешь ты равными долями. 5 месяцев. Да, 5 месяцев. 80 начнешь получать на 6-й месяц. Да, если ты будешь да, продолжать да. потреблять по $400 в месяц, грубо говоря, каждый месяц ты, в среднем семья тратит там $400, это $400, $400, $400. На 6-й месяц скапливаются все кэшбэки предыдущих месяцев, и у тебя, по сути... Да, на 6-й месяц, вы выходите
в кэшбэк $80 в месяц. $80 в месяц. И эта еще история продолжается и дальше, и дальше, и дальше. Плюс еще тебе выплачиваются проценты за депозит. Вот. Да. Тут я ошибся, да. Это получается за 5 месяцев $120 получается. Теперь правильно. Да. 80, 120, $200. И это уже, ну, как бы я поступил. Следующее, я бы закинул эти $200 сюда, у меня было бы уже $600 на депозите, я бы зарабатывал. Я бы раньше уже на депозит кидал. Потому что бы я сделал? Я бы закидывал весь свой доход на депозит. И даже если я не трачу $1000, но у меня есть еще и друг, которому нужно там в следующем месяце купить что-то за $100. Есть сестра, которую надо купить. Я бы всем все покупал. Я бы ходил и покупал бы, типа, надо, я с тобой. Я оплачиваю, ты мне деньги дай. Я оплачиваю, ты мне деньги способ дай. заработка для ваших племешей, который надо показать, что такое деньги. 100%. Научить племянника, научить братишку, каким образом ты можешь зарабатывать в свои 17-18 лет и не нуждаться в деньгах родителей. Хотя бы это карманных, идеально. да. Если бы у меня такая карта была 18 лет, я бы здесь не стоял уже, наверное, да. Кэшбэк-король. Да, я был бы кэшбэк-королем в классе, да. Я был бы самым крутым. И мне не надо было бы копить на обувь, как говорил Кирилл, потому что я тоже жил так, я копил на свои покупки. То здесь я бы зарабатывал такие деньги, что, мне бы хватало вообще на все свои 18 лет. Это первая история для людей, которые просто хотят только лично, Ничего для делиться себя. не надо, сам себе Да. покупаешь. Просто, бывает такое. Вторая же история, я ее когда посчитал, мне стало прикольно, и я думаю, может мне самому Чем выстраивать. мне нравится эта история? Во-первых, у вас карта, да, то есть приглашать кого-то куда-то – это достаточно стрёмное дело. Но когда ты просто разговариваешь с кем-то, обсуждая там детей, не знаю, правительство, ругаясь на кого-то, у тебя всегда есть возможность что-то купить, карты оплатить. Сейчас это моя любимая тема. Я в любом месте достаю карту и говорю, а вы знаете, это карта нашего банка, мы рассчитываемся ей. И у людей вот пешки, да, то есть, а что? И что за я, карта? знаешь, что как А в подкалываю? чем прикол? Мне говорят, я еще с этого 25% назад сейчас получу. Все, легкая история. Как это так работает, а где взять? То есть очень легкая история по входу в контакт и объяснению, что ты делаешь. Да, я говорю, я еще прикалываюсь иногда в кафешке, я говорю, а у вас криптовалюты оплатить можно? Она говорит, нет. Я говорю, можно. Я оплачиваю криптовалюты и радуюсь так. У него более нахальная схема, да. Что я еще хотел добавить? По маркетингу. То есть легкая рекомендация и выстраивается, если вы сейчас посчитаете цифры. Да, по поводу рекомендаций, здесь даже не надо рекомендовать, поверьте. Когда вы будете сидеть с друзьями в баре, в кафе, рассчитаться, и когда вы будете каждый раз говорить, я расплачусь, ребята, а вы мне деньги, я расплачусь, то тут возникнет вопрос, типа, задолбал, почему ты платишь постоянно? Типа, в чем твой интерес? То есть вы будете прям проявлять инициативу в этом. И поэтому вам даже не надо будет объяснять и рекомендовать. Все сами захотят эту карту, 100%. И тут я начал считать. Мне стало интересно, сколько на этом реально можно заработать, сколько людей мне надо, скольким людям мне надо объяснить, как работает карта, чтобы стать миллионером. Как я и говорил, по $400 лежит на депозитном счете. Допустим, среднестатистический объем берем. Да, и 400 я трачу по лицевому. Я пришел за максимум, поэтому накопил 25% кэшбэка. Я объясняю каждому. И на депозитном у меня идет 6%. Таким образом, первый уровень. Мне надо пригласить 3 людей, которым нужно объяснить, и я с них начну зарабатывать со следующего месяца, если они будут придерживаться той же логики, что и я, $400 на депозите, и $400 тратит, а эти суммы тратит почти каждый человек, наверное, то я со следующего месяца начну с них зарабатывать. Я говорю сейчас в рублях, здесь 135 рублей, а здесь я с них начну зарабатывать 112. Почему? С любой покупки в сеть уходит 0,15% с покупки на 10 уровней. С любой покупки человека, который стоит на 10 уровней ниже, вы заработаете 0,15% с любой его покупки. Без звезд, без всего. Здесь нет ни звезд, ничего. Здесь есть карта и есть покупки.
Все. И к чему вы уже привыкли сейчас? Да. Это 3% с дохода его депозитного счета. Вот откуда эти цифры. То есть это 3% с его дохода, с моих 3 людей, лично приглашенных. И это 0,15% с его с покупок 3 людей на $400. Здесь все понятно? 0,15. Я зарабатываю комиссию с 10 уровней, которые подо мной. Это мой мини-банк. И еще я зарабатываю 3% с дохода каждого человека, который подо мной, также на 10 уровней. Как сейчас работает CTI. Те, кто обладатели, знают, да, что это такое. Что происходит на следующем? Я объясняю этим 3 и говорю им, вам надо сделать всего лишь то же самое. Это 3 людям объяснить. Они объясняют еще 3, и на 2 уровне 9 человек, с них я зарабатываю уже 405 рублей и 337. Сразу уйдем на уровень 5. Это 243 человека. И здесь я зарабатываю 10 935. Спасибо. 10 935 я зарабатываю с их депозита, и с их покупок я зарабатываю 9112. Ну, мы же за максимум пришли, да? Возьмем 8 уровень. Здесь цифра не влезет. 6561. И с них я уже зарабатываю 295 тысяч. Не будем. Это в рублях. Это в рублях. И 246 тысяч. Грубо говоря, 600-700 тысяч с 8 уровня, начиная уже можно получать только от того, что вы порекомендовали, а люди покупают не какие-то спецпродукты, просто свои там. Это Еду, любая заправка, бензин. это любая там пятерочка, любой продуктовый магазин. Везде, где можно расплатиться картой, вам прилетает кэшбэк с любой покупки. Таким образом, на 8 уровне общий ваш доход будет составлять 811 тысяч. Потому что вы зарабатываете и эти деньги, и эти деньги. Ну, то есть это все прибавляется, каждый уровень прибавляется. Да, это в рублях. В рублях, да. Мы привыкли в рублях, мы рассчитываем все в рублях. Поэтому Умножайте, это надо x, даже на 6, да? Это все умножается на 6, чтобы вы понимали, о какой сумме я сейчас говорю в тенге. Потому что мы уже умножать на 6 так не умеем. А? Ну, вот почему-то. Сейчас, давайте пойдем последний. по вопросам. Ну и все, давайте, 10 уровень. 10 уровень. На 10 уровне вы зарабатываете немного, это 2 миллиона 657 на их депозите и 2 миллиона 214 с их покупок. Таким образом, общий у вас доход составляет 7 миллионов 307 тысяч живыми деньгами. Народ, есть вопросы? В микрофон, пожалуйста. Давайте. Это в месяц. Это ежемесячно, потому что каждый человек тратит деньги ежемесячно. Вы не можете один день покушать, а второй месяц не кушать. Эти траты вы делаете ежемесячно. Вы уже сейчас совершаете те же самые покупки по карте, которая вам начисляет максимум 1% с какого-то определенного магазина. Здесь любой покупки вы зарабатываете. А еще вы строите свой мини-банк под собой, который приносит вам деньги и который обеспечит любые ваши желания, любые ваши покупки. Вопросы? Добрый вечер. Добрый. А как они пополняются? Как пополняются карты? На данный момент это происходит через личный кабинет Финика. Вам нужно будет купить цифроны и пополнить цифронами свою карту. То есть они привязаны будут у вас к кабинету, и любой Все верно. с брокера, когда я вывожу свои деньги, они моментально пополняют мой счет. Карту? Карточный, да. Пополнение, грубо говоря, 3 дня будет с вашего мгновенно. То есть кабинета. Вы осуществляете манипуляции внутри электронного кабинета, любые там связанные с инвестбоксами и так далее. В момент, когда вы решаете вывести, вы выводите деньги на карту. Все. То есть они очищены от налогов. В течение какого времени пополнения? 3 суток. 3 суток. Вывод. То есть вы в личном кабинете. Комиссия. С личного кабинета на карту 0. Без комиссии. Комиссия с карты уже. С карты. За покупку 2%,
за снятие 3. С этих 2%... Перевод между картами. Перевод между картами возможен, какой? да. Это, скорее Выписку всего, как взять? 3% будет. Внутри как снятие электронного будет. кабинета. Выписку как взять? Выписка в личном кабинете В личном вашего кабинете. электронного банка. То есть он будет синхронизирован с личным кабинетом Финика. Там можно будет любую выгрузку сделать по периоду, который вам У необходим. вас в личном кабинете вы будете видеть все траты. Получается, сколько это карта стоило. сама стоит $50. 500. Нет, 500, вы сказали $500, Да-да. из них 350 остается на Компания, счету. компания остается 50, все верно. $100 идет вышестоящему, Всё уже верно. 450. И 50 Себестоимость. сама карта Это стоит себестоимость. 50 Да, долларов. да, Да. Производство компании. Теперь еще один вопрос. Вот вы сказали, что работаете с 3 брокерами. Вот интерактив, чтобы на интерактив открыть счет на физическое лицо. Я предлагаю вопросы по карте. Если отдельно Да. будут вопросы по трейдингу, Нет, это вот, еще да, выйдет ответь на ответ. счет. Что, чтобы открыть, что нужно сделать, да? Или что? На У нас есть интерактив. инструкция в телеграм-канале. В группе ВКонтакте есть статья. Эд, а можно в микрофон, а то на трансляции не слышно. Это, я думаю, это разговор двух людей. Я это оговаривал, то, что в Чикаго не всем открывают счета. Просто это реально сложно, иногда не всегда. Да. То есть у нас даже там некоторые партнеры, которые очень-очень сильные там и реально... Даже с трейдинговым опытом. Да, И даже в этом просто отказывают. просто без объяснения причин просто не открывают в определенных брокерах. А вывод денег можно с этих карт с обычного банкомата? Да. Да, Да. с любого банкомата. Стандартный Но мастер. я попробовал все банкоматы Казани, я снял с каждого. Ну, то есть я могу снимать с каждого. Задавайте вопрос, конвертация- пожалуйста, в микрофон, потому что есть люди, которые смотрят на трансляции. Да. Есть люди, которые Кто не здесь смог могут не приехать. расслышать ваш вопрос. Да, поэтому задавайте вопрос в микрофон, пожалуйста. Спасибо большое. Добрый вечер. Добрый. Хотите узнать, когда придут карты? Я сегодня смотрел, где они находятся. Они уже в Москве, на таможне. Но беда в том, что они даже придут раньше, чем мы будем к ним готовы. То есть у нас сейчас есть еще процесс разработки технологической этих карт. То есть это вопрос же денег и безопасности ваших денег. Поэтому нам потребуется еще 2-3 недели, чтобы закончить все тесты и уже запустить кэшбэк-сервис. А физически карты уже на таможне в Москве. А можно Здорово, вопрос в благодарю. микрофон, Да, но пожалуйста? мы- Давайте еще я закончу. Вот получается, Так, да, так, по спасибо, одному, благодарю. ребят. И получается, это тестовый у вас будет 1000 карточек, да, или сколько? Не-не-не, Количество. уже сейчас в Мы Москву сейчас приходит- пользуемся, да, сами. В Москву приходит 10 тысяч карт. Это вот сейчас партия, которая будет через неделю уже у нас в Казани. А еще в конце апреля еще приходит 20 тысяч карт. Ну и они еще просто будут вперед заказываться сразу. Все, благодарю. Спасибо. Здравствуйте. Знаете, у меня такой вопрос. Вы говорите, у вас деньги лежат в цифронах, правильно? Все верно. Где? Ну, что на значит картах. деньги? Ну, на карте деньги, вы сказали, лежат В цифронах, да. правильно? Измерение, да, в А цифронах. мы, когда вложим деньги, они тоже в цифроны конвертируются? Вопрос еще раз? Мы, когда вложим тенге, Так. они конвертируются в цифроны. Да, там Всё у нас верно. Да, а мы, когда прорабатывается. здесь оплачиваем, они обратно конвертируются в тенге. Да. Все верно. И Но, я- чтобы было понятно, один цифрон равен $1. Я понял, Любая понял. конвертация происходит доллар, тенге. Ну, я понял. Доллар, Получается, рубли. они будут конвертироваться Да. постоянно, да? Мгновенно, да. А лежать они будут в цифронах. Да. Да. А кэшбэк будет начисляться в какой В валюте? цифронах. В цифронах. И по поводу кэшбэка я хотел узнать, его можно снимать? Да, Сколько? конечно. В Это течение живые, какого- вот, это например, обычные деньги. Вот, например, да, я совершил покупку в месяц на 1 000 000 тенге примерно. Так. Мгм. Я могу 250 тысяч это ваши. Да, А сразу миллион могу их тенге? снять. Да? Нет, Да. вот Вам- я вам- положил на депозит 1 000 000, и Смотрите, 1 000 000 у меня лежит. Допустим, миллион. Вы Я потратили миллион, вам начислено 250 тысяч. Первый месяц вам пришло 50 тысяч. Ага. Вы их можете сразу потратить. Не, а снять я их могу сразу? Конечно, Можете можете сразу снять, снять. Но можете только потратить. 50 тысяч, да? Просто, Ну, нет, нет. у вас 250 начислено, мы их выплачиваем 5 месяцев. Понял. Понятно, пока у вас Да. работает депозит. Да, возврат Если кэшбэка. вы не пользуетесь депозитом, того вы не пользуетесь кэшбэком. Просто голосуете деньгами. Выгоднее всего держать депозит и с любых покупок получать деньги обратно. Вы их И- можете увеличить депозит, снять, купить что-то, опять получить еще 25% на эту сумму. То есть это уже будете сами решать. То есть что с ним на делать. 5-й месяц можно тратить кэшбэк, из кэшбэка зарабатывать кэшбэк. Ну да. Просто Там вопрос, на всё, молодой человек, вопрос в том, что мы не делаем чудес. Если есть депозит, есть с чего зарабатывать вам на кэшбэк.
Если нет депозита, вот просто... Нет, я понял. Я имею в виду, что вот у меня лежит 1 миллион на депозите, Да. и 1 миллион я в месяц трачу. И Ну, тратите, образно. да. С Но миллиона, кэш- который лежит на депозите, вы зарабатываете 6% ежемесячно, 60 так или тысяч. иначе. 60 Так, Я если сейчас ничего не спрашиваю только про Не-не-не, кэшбэк. он Только про кэшбэк, про кэшбэк. Кэшбэк 5 месяцев вы получаете по, допустим, По 50 тысяч. тысяч. По 50 тысяч По с этого 50 миллиона. тысяч. А если я трачу каждый месяц по миллиону? Супер. то на супер. 5-й месяц у вас будет 250 тысяч в месяц 250 будет миллион, тысяч 250, уже 250 ежемесячно. тысяч. С этого миллиона, с этого миллиона, с этого миллиона, с этого на 5-й месяц у вас будет происходить. Если почему и говорим, что нам выгодно постоянное потребление вашего, ну, грубо говоря, домашнего хозяйства, когда у вас накапливается, и вы в месяц получаете те самые 25%, ну, уже от суммированных. На 5-й месяц вы будете получать все 25% ежемесячно уже получается. Просто с этого месяца 5, там с этого месяца 5. Ну, не совсем правильно, все Ну да. 25%. Ну да, да. А это же разные базы расчета. Но если вы продолжаете тратить миллион, то вот... Я Можно понял. вопрос? Это делегат. Ага. Давайте Я по, просто по- узнать по очереди. пополнение. Не вопрос, Да? пауза. Сейчас, Я да. забронировала себе карту, жду. Теперь, как мне пополнить, когда я получу свою карту? Выйдет инструкция. Да. Ну, давайте так, если вы ее забронировали, она у вас уже априори будет В пути. пополнена. в На пути раз. 250. Второе, у вас она будет уже сразу пополнена. То есть у вас будет некая инструкция, как активировать эту карту. То есть мы вам ее активируем, отправляем. Единственное, что вам надо сделать, это один раз в банкомат ее засунуть, ввести Проверить пин-код, баланс. проверяете баланс, все, карта становится активной. Вот. А внести деньги через личный кабинет — новые деньги. Но если вы уже забронировали, то есть у вас уже сумма будет на карте. Это то есть я опять должна купить биткоины, положить в свой кабинет, потом купить цифроны, потом опять положить на карту? На данный момент да. Для того, чтобы Сложно. упростить этот, согласен, для того, чтобы упростить этот механизм, мы сейчас бьемся над эквайрингом, чтобы можно было цифроны купить за любую За тенге. банковскую карту. Но, а с другой стороны, что значит сложно? Сложно- Хотелось бы, например, со своего Каспи Голда перевести деньги на эту Понятно, карту. что хотелось бы, но 25% на кону. Ну, учтите. А еще и вообще. 6%. Желание это, ну, партнеров, понятно, клиентов. желание ничего не делать, но зарабатывать, да? Спасибо. Здесь, ну, в принципе, это не сложно. Вы говорите, это сложно. Но это легче, чем пойти и работать. Но зарабатывать 25% с любой покупки, в принципе, заморочившись 10 минут, ну, ладно, полчаса и понять, как все это работает, и как купить биткоины и закинуть себе на карту, я думаю, это не такая большая там мозговая активность. Ну, спасибо. Да, можно спасибо прийти большое, в мы офис, стараемся. который находится уже почти в каждом городе, вам покажут, объяснят, могут, скорее всего, даже помогут купить. Поэтому в этом сложности, я думаю, уже нет. Да, вопрос? Ну и как сказал Зигмунд, да, будет Плюс будет еще пополнение, эквайринг, это эквайринг. закрывает все задачи. Да, а с банкомата можно будет? Да. Ну ладно. Ну да. Ну, Потом можно дав- будет давайте прийти. еще, я доотвечу на ваш вопрос, как можно будет пополнять карту. Сейчас получаем лицензию, чтобы эту карту можно было пополнить прямо с банкомата. То есть вставили карту в банкомат, положили туда наличные денежные средства, и у вас карта пополнилась. Не буду говорить. Ну, работаем. Да, давайте мы Да. сначала запустим сами карты, а потом уже будем Да. потихоньку прикручивать все это. Потому что нам важно, чтобы все работало и чтобы это было безопасно. Нежели сейчас сказать, что это будет такого-то числа, а потом этого числа у нас не будет там. И мы Поэтому будем плохими, да? Поэтому работаем. давайте хоть... Хотя мы уже привыкли к этому. Да, ну мы нормально уже. Да? Вопрос? Да, просто Давайте не знаю, вопрос. может быть, оно микрофон уже по преждевременно, очереди. просто моделирует ситуацию Давайте, пользователя. Баланс, сказали слово, да, баланс. Я при вводе в банкомат карты, да, я смогу запросить у банкомата баланс? У Да, банкомата, конечно, банкомата не В сможете. национальной В валюте. электронном кабинете. Нет. А, И да. в банкомате в том можно числе. А, в баланс. банкомате может быть уже? Это в Можно. национальной валюте? Я отстал Конечно, уже. Но конечно. не знаю, по-моему, показывается в Ну, долларах. вряд ли он... В долларах. В долларе, в долларах не в цифроне, показывает, да. в долларе. Ну, один цифрон равно Все, и одному следующий доллару. вопрос. Момент этих вот, смс приходит, да, при О, работе этой карты? будет не смс-уведомление, потому что мы столкнулись с тем, что ни один смс-сервис не может реализовать наши объемы, поэтому будет паш-уведомление вам в личный кабинет. В личный кабинет. В приложение. Приложение. Будет приложение, Да. которое скачешь на телефон, и будет каждая трата показываться пуш-уведомлением. Ну, Это как сейчас многие банки делают. Это первое. Второе, подтверждение транзакции, например, вы что-то оплатили, там, введите 4 цифры, вам пришло паш-уведомление, вы вводите, ну, как подтверждение транзакции. будет. Это Карта онлайн-покупки. магнитная, чиповая или тут это бесконтактная тоже? Бесконтактный PayPass есть. Есть. То есть PayPass сейчас и можно чипы пользоваться есть. PayPass. То есть до 1000 рублей, по-моему, да? Да, Ну, да, я да. говорю в рублях, пин-кода не требуется. Ну, как обычная карта. Обычно MasterCard. Требования все те же самые.
Еще один вопрос. Вот у вас Давайте. много грандиозных планов, да? Вот, А можно поближе к микрофону? Много грандиозные планы, вот смотрим, да? Вот, Да. желаем удачи, конечно. И в будущем вот, не будет у вас необходимости или потребности всем как бы, ну, институт какой вы будете? То есть банк или вы будете банком или кем будете? То есть, Да мы вот уже так. банк То получили. есть у вас планы какие? Короче, насчет поскольку этого? неопределенность высочайшая, Не, например, мы готовы к скажем, любому 10 развитию тысяч событий. человек, это же немало. Скажем, у вас... это ни о чем. У нас потребность 100 тысяч обслужить где-то человек, примерно скажем. 10 миллионов человек. Ну, А хорошо, потому что 10 миллионов, а в будущем каким институтом вы будете? То есть или банком, или Как получится. кошелек? Тут или же Ну, реально, как какие получится. планы? Тут каждый год План, меняются смотрите, план законы. на самом деле захватить 30-е и 40-е годы. Да. Вы знаете продукты, которые будут продаваться в 30-х, 40-х годах? Я вот не понимаю. Вообще, какие продукты реально будут актуальны. Соответственно, если я это не понимаю, но я предполагаю, что, скорее всего, продукты в области биотехнологий, обновление крови, печатание органов, связанные там с генерацией хрящей, с генерацией искусственных органов, наверное, за этим будущее. Наверное, может быть и нет. Вот нам бы хотелось зачем нам капитализация? То есть мы на самом деле не деньги ради денег. У нас есть цели, связанные там с идеологией. Идеология у нас таковая, что плати налоги. Мы достаточно зарабатываем, чтобы каждый продукт, каждый клиент, каждый партнер компании мог рассчитаться. А второе – это создать для нашей партнерской сети какие-то будущие продукты. Какие они будут, не знаю, но мы бьемся пока в области именно биотехнологий. Инвестируем туда. Но может мы не правы, такое тоже может быть. Можно еще вопрос? Был разговор, что минимальный вход вот $1000, теперь будет $5000, да? Да, мы будем поднимать вход. Да, и когда это произойдет? Ну, во-первых, должны прийти карты. Раз. Два, должны заработать альтернативные инструменты для того, чтобы ваш клиент, который размышляет в категории $1000, не получил разочарования после ваших рекомендаций. А именно, чтобы все наши продукты, по сути, будут отвечать на его вопросы, зачем инвестиция. Мы хотим инвестиции вывести в чистый инвестиционный продукт для инвестиционно-ментальных людей. Это люди, которые не задают 25 вопросов, которые понимают, что риски есть везде, которые задали 3-4 ключевых вопроса, поняли, что и мы рискуем, и они рискуют, и вот с ними все в порядке. У нас, получается, очень большое количество людей появилось, которые на $1000 просто живет. Это неправильно, это инвестиционно неправильно, потому что инвестиции – это всегда пробы. Это всегда пробы, и они должны нас использовать, еще кого-то должны использовать, еще куда-то вкладываться в недвижимость, они должны портфели создавать. А в данном случае получилась компания для человека, который сделал для нас, на нас смотрит как на вероятность максимальную, 50/50, хотя он на нас смотрит как на 100% вероятность. С точки зрения вообще человека это не совсем верно. Поэтому инвестиции выводим в отдельный продукт от 5, даже к 10 где-то поднимем, и будут инвестбоксы, отвечающие на вопросы, как за $100 там, получить какой-то инвестиционный эффект. Там, кэшбэк-карта, продукт, финансирование жизни, покупка машин, покупка квартиры. Понятно. То есть по времени еще не Как приходят карты, мы запускаем процесс перехода. Как приходят карты, и у вас появляются и заработают все кнопки, аналог инвестиционных механизмов, мы будем переходить на 5000-ный формат. Все, благодарю. Добрый вечер. Добрый. Вопрос такой. Я правильно понимаю, да? Я заказал карту. Вот меня интересует, допустим, карта. Меня не интересует, может быть, там доверительное управление. Да? Заказал себе карту, пополнил счет через личный кабинет, через как там монеты, токены. Каким-то механизмом пополнили? Да, то есть пополнил свой брокерский счет с помощью этой карты. Я получил кэшбэк, так как я онлайн сделал покупку, получается, правильно же? Ну, онлайн, либо офлайн. Ну, это я же пополнение делаю своего счета брокерского. Не брокерского, своего Нет, он говорит, брокерского. Допустим, именно, все понял. Да, если я хочу именно брокерский счет открыть и пополняю с карты, вот, таким образом мои деньги ушли в работу, я с этого получил кэшбэк, и потом, когда я получил прибыль от своего брокерского счета, я вывожу на эту же карту, и опять... Именно от брокерского счета мы такой комбинацию просто не рассматриваем. С брокерского счета разницы нет никакой? Брокерский, что значит брокерский счет? Давайте точно определим. Картой. Форекс. Ну, вы сами открыли на Форексе, Да. пополнили его с этой картой, Да. там поторговали, либо слили счет, без разницы нам, да?
Заработали. Получили. Заработал, да. Заработал, Получили. наоборот. В случае, А, да, заработал. конечно. мы же Заработал, пришли да. Можно зарабатывать. ли на эту карту вывести заново с Форекса? Обратно, да, с Форекса. Вот такой, я говорю, такой комбинации просто не рассматривали. Да, пока Вопрос, не знаем. спасибо за ваш вопрос. Ну, актуальный. Ну, просто вас меньше, чем людей, которые выводят себе и сразу пользуются. Ну, спасибо. Вопрос я. На уровне логики. Да, Может быть такое? запишем. А вот с карты максимум сколько тратить А можно? можно Щас, поближе ребят, к микрофону? Просто Владу вопрос задай этот. Какой-то есть максимум? Можно поближе к микрофону? Максимум Да, вот с карты сколько можно тратить? $5000. А И всё, максимум можно что? Вот в карту, да, 5000 только максимум Нет, можно нет, пополнить не и ограничено. потратить. Нет. Потратить вы можете сколько угодно. То есть я могу 20 тысяч пополнить и 20 тысяч потратить, да? Мгм. И 25% от Да-да-да. 20 тысяч, да? Одновременно Нет. у вас на карте Ну, максимально может находиться $13 тысяч. Вот, значит, Вы, есть например, В максимум. моменте, в Да, моменте. в моменте. Вы, например, вы пошли потратили в магазине $1000, вам сразу еще 1000 прилетело, если у вас позволяет ваш 13 тысяч. депозит. Ну, ваш кошелек. Если вы запрашивали вывод на вашу карту, и у вас опять 13 тысяч стало на карте. Ну, то есть, если у вас средства позволяют держать. Ну, максимум 13. Да. В моменте. То есть- Не В моменте. всего, а 13 в моменте. То есть есть такое ограничение, грубо говоря, ты хочешь потратить на $50 тысяч, и чтобы 50 тысяч потратить, ты сначала А на одного тратишь человека... 13, потом хоп, и еще 13, и 13 Ну, я закидываешь. поняла. Мгм. А один человек одну карту только может открыть? Две карты сейчас у нас, по-моему, по верификации. А Лучше можно две вопрос в открыть, микрофон, да? чтобы все слышали, пожалуйста? Там Можно есть вопрос в там есть микрофон, я отвечу. Хороший вопрос, классный, потому что Вы этот сказали, вопрос... 3 дня идет пополнение карты. Как же 13, 13, 13? Смотрите, у этой карты будет, мы сделаем функцию автоматического Функционал. пополнения. Функционал, Например, да. у вас есть $50 тысяч в кошельке, который вы хотите вывести на карту. Вы нажали «Снять», ну, допустим, да, $50 тысяч. Вы нажали «Снять», у вас пришло на третий день 13. Вы что-то оплатили, вам в течение 10 минут сразу еще пришло то, сколько вы оплатили. Ну, то есть это будет моментально пополняемый Грубо баланс. говоря, там будет промежуточный мешочек, из которого вы вывели 50, но мы визуализировать можем только 13. Только У 13. меня будет снят со счета, но еще не будет на карте. У вас Где будет где Да, разница то будет есть висеть? это вот, ну это вот как раз это ваши деньги, это на вашем же мешочке, на просто вашем такой. счете, да. Ну, это где-то будет Они уже не отображаться в там, любом а еще и не случае. здесь. Это запасной механизм Но как это- раз. Давайте для- так, в личном кабинете, хороший вопрос, спасибо, где отображаться, мы его не продумывали. У вас будет 50 тысяч снял, на карте вы видите 13 тысяч, И и 13 отдельное окошечко мы сделаем, что у вас еще 37. У Яндекса была такая фигня, Да, да, у да. них 500 тысяч тоже ограничение было, у них прям висячие Да. деньги к получению. Ну, такое будет облачко, где будет еще 37. То есть вы $1000 с карты Ну, потратили. вы это будете видеть. Да-да-да. Но Да-да-да. это Спасибо Да-да-да. На карте Два будет два 13 пишу, один в написано, уме. и в скобках там, допустим, еще там остальные. Вопрос. 37. Нет, так Ну, у не меня станет, два да. вопроса. Один вопрос, вот первые $100 на карте, которые лежат, они неизгораемы, получается? Или как-то вот я, допустим... А можно депозит- слайд открыть? Это ваш распределение денег? Депозитный счет, я вот, допустим, есть у меня $1000, личные кончились, вот как я депозитные перевожу? Через личный Могу кабинет вывести, да, заходите? их? Да, Или это там какая-то бывает. сумма несгораемая всегда должна быть? А можно слайд? Нет, нет, вы Нажимаете можете вообще ноль кнопку держать. «Снять». Да, на депозите вы можете ничего не держать, только на лицевой счет, ходить тратить карты, но кэшбэк вы не получите, да? Ну, чтобы вы Просто понимали. кэшбэк вы не Дальше. получите. 6% Да. ежемесячно. Не-не-не, 6% это доход И депозита. отсюда я не да. буду получать. А кэшбэк нам тоже с чего-то надо зарабатывать. Соответственно, если вы снимаете депозит, у нас отключается механизм кэшбэка, вы просто тратите, пользуетесь картой как обычной банковской. Тогда и у меня еще один вопрос по поводу вывода вот CTI, допустим, в цифровной. Почему Ага. месяц занимает вообще? Потому что мы во-первых, мы столкнулись с тем, что люди начинают использовать в свою пользу различные промоушены. То есть, если вы знаете, у компании есть промо-акции, там 10 тысяч делаешь личных продаж, забираешь, например, iPhone. Вот они эту транзакцию пытались прокручивать несколько раз в месяц, когда был вывод неделю. 10 тысяч совершил покупку, вывел, еще раз совершил покупку, уже вроде 2 айфона, правильно? А по сути деньги у нас не работали, чтобы заработать на эти 2 айфона. Поэтому Получается, у вас акция все равно же, она месячная. И ты даже если заводишь больше $10 тысяч, ты же больше одного айфона не получишь, если $20 тысяч заведешь. Зачем? получишь, Получишь. 2 уже будет. Хоть 3. И можно за... Да, это- да, промо, Вот. некоторые по 13, по 14 айфонов зарабатывают. Да. Честным образом. Сейчас есть Ну, те, кто прям вот, ну, централизованно выбрали это как способ заработка, они бомбят и по
премиум Всё, реферальным. я тогда понял. Я за- просто не у видел, них есть что... еще вот это. Я думал, там разовое получается из-за этого. Не-не-не, ну есть человек, который в том месяце, он, наверное, еще и будет смотреть трансляцию, 56 айфонов А сделал. можно узнать вот Монет. лично на Сколько? моем примере вот 56 по промо 7? Я вот писал, Да. меня интересовало. Мы сделали там до Ко мне 20-го там вопрос. 6 тысяч, да, и потом до 25-го еще 1000 Да, докинули. промоушен был до какой даты? Так, я у не нас- знаю, ты как, будешь как он рассказывать? вообще промоушен был. По промоушену. Там сказали ежемесячный 7, промо Не 7. совсем. У нас Короче, не- по маркетингу мы сейчас еще поговорим, просто будет отдельный блок. Но это вопрос технический ко мне, отдельно сейчас. По механике вопрос. сейчас Ладно? давайте проговорим, по кэшбэку и плавно перейдем уже к маркетингу. И все вопросы по маркетингу обсудим. Задайте чуть позже, ладно, пожалуйста, этот вопрос. Но мне понравилось по поводу этого мешочка визуализации, да. Прикольно, да. Прям сделать надо. И вопрос по этому, да? Запомнил. По брокеру. Можно ли будет вывести? И на брокера, да. Еще охеренный вопросы? вопрос. Именно по кэшбэк-карте, либо по... По-моему, все понятно, да? Вопрос, по-моему, был у вас, нет? А вот еще вопрос, вот этот вот депозит и то, что мы можем тратить, это вместе объединяется на карте или нет? Вы Еще раз. сказали максимально 13 тысяч. Да. Это вместе с депозитом, Нет, это который на лицевой карте? Это счет. просто отдельно, да? А депозит отдельно? Да. Хорошо, спасибо. Нет. Это название банка в Сингапуре. Да. The Moon Bank. Ну, банковской технологии, давайте будем точнее. Да, банковская технология. Сейчас у нас век 21, да, the то есть есть понятие, ну, Луна, есть понятие банка, есть понятие банковской технологии. По большому счету нужны банковские технологии, а не банки, да, то есть вот это как раз технология, зарезервированная под юрлицо, которое зарегистрировано на территории Сингапура. И оттуда идет эмиссия карт, и все эти процессы возможны только вот так. Как раз вот история с криптокартами – это одна из историй, которая может стать хорошим IPO на 2021 год. Ладно, по картам понятно? Окс, выходи, маркетинг, бомби. У нас есть информация бизнесовая. Спасибо ребятам, спасибо большое. Можно их чуть-чуть поблагодарить? Тащу. Понятно. Я думаю, да. Подаришь? Итак, задача сейчас для тех людей, которые понимают, что такое большие деньги. Большие деньги всегда находятся в сетях. Что бы ты ни задумал себе, что бы ты ни захотел продавать, если бы ты вспомнил сейчас, а кто зарабатывает самое большое количество денег, это люди с большим количеством сетей, то есть доступа к продукту. И ты можешь это выстроить с помощью информации. У нас маркетинг-план максимально простой, он завязан только на понимание, сколько денег в компанию заходит, какое время нам надо заработать первые выплаты для наших партнеров, и выплаты все осуществляются только с заработанных денег. Ни одной копейки с входящих денег мы не выплачиваем. Это принцип компании. Твоя? Алло. Меня слышно? Самое Здравствуйте. Я рада всех вас приветствовать в этом зале, кто остался и теперь послушает мой блог. Меня зовут Оксана Смирнова. Я из города Екатеринбург. Я приехала к вам в этот раз, это первый раз. Но я думаю, что не последний. Потому что я очень бы хотела, чтобы вы меня услышали и поняли самое главное, что с компанией Финика можно заработать деньги. То есть сейчас, да, красота. Сейчас как раз будет про деньги. Ладно, хорошо. Ну что, давайте начнем с самого главного. Я вам расскажу, как я узнала о компании Финика. Потому что надеюсь, что у вас тоже такие истории есть, истории повторяются. О компании Финика я узнала в июне 2019 года. Мне позвонила моя знакомая, которая проживает в городе Казань, и, естественно, побывав в офисе Финика, начала об этом рассказывать своим подругам, знакомым, то есть звонить в разные города. И когда она мне звонила, я с таким умилением слушала ее. Я радовалась, что неужели появилась такая компания, которая дает инвесторам зарабатывать от 1% в день, которая дает возможность открыть бессрочный вклад, который в любой момент можно забрать, если тебе что-то не понравилось. И когда я ее слушала, я просто радовалась, что бывает такая сказка. Когда я шла к людям и рассказывала, круто, есть компания Финика,
на рынок вышла вот буквально месяц назад. Пойдем там заработаем денег. Мне крутили у виска и говорили: Смирнова, успокойся. Ну хорошо. Мне, в принципе, было чем заняться. У меня всегда есть товарный бизнес, которым я успешно занимаюсь, но там тех денег не заработать, которые мне необходимы на все мои хотелки. И что же произошло? Я решила в один прекрасный момент поверить в эту сказку. И 6 октября я заключила первый свой договор, то есть внесла свой первый депозит $1000. И с этого все началось. Потому что на самом деле компания Финика пришла не случайно. В инвестициях я себя пробовала с 2001 года. У меня была шикарная компания, которая 5,5 лет мне давала очень хороший процент. Но я по-русски торгаш. Я умею продавать все, что угодно. Товар, деньги, товар, деньги. Если я вам продаю жвачку, вы мне за нее заплатили 5 рублей. Вы радуетесь, я радуюсь. А чтобы продавать инвестиции, здесь нужны знания. И что же мне пришлось сделать? Мне пришлось эти знания получить. У кого мы получаем знания? Знания мы можем получить только у профессионалов. И не у теоретиков, а у практиков. И когда на моем пути оказались люди, которые реально мне рассказали, что есть инвестиции, есть инвестиционные продукты, надо их различать. Оксана, попробуй. Это произошло серьезно 6 лет назад. Меня пригласили стать инвестором в одной из компаний, которая давала мизерные проценты, но мне это было удобно, потому что она мне давала кое-какие плюшки. И я занимаюсь традиционным бизнесом. И я занимаюсь... Так, каким образом? Вот так? А, камеру? Понятно. Я вам просто хочу сказать, что я вам сейчас расскажу маркетинг-план, и вы его, пожалуйста, услышьте, потому что, выбирая компанию, нельзя попадать вот в такие ситуации, как ваши соотечественники. Надо просто-напросто отслеживать тенденции рынка, надо разбираться. А чтобы разбираться, нужны знания, их надо получать у практиков. Хорошо, если вы хотите, чтобы я вам голые цифры нарисовала, я могу вам нарисовать голые цифры. Самое главное, все, кто хочет, может прийти завтра на индивидуальную беседу в офис. Рисуя цифры, я вам могу сказать, что здесь есть активный заработок и пассивный. Вы можете выбрать пассивный заработок. Я буду очень рада, если вы этот заработок выберете. Потому что этот заработок начинается с инвестиции $1000. $1000 – это сумму, которую вы можете инвестировать, а далее можете пополнять свой депозитный счет кратное $1000. Это шаг. Вы сейчас можете внести 1000, а когда будет 5000, вы можете вносить 5000. До этого времени у нас есть определенные условия 1000, поэтому я рассказываю об этих условиях. Так вот, я вам хочу сказать следующее. Когда вы внесли $1000, вы каждый день можете получать на эту сумму свой процент. Он колеблется и может составлять 0,7, а может составлять 1,5%. Везде по-разному. Но в среднем это где-то 1-1,2%. Как я округляю, всегда говорю, 25% в месяц тебя устроит? Если человек говорит «да», мы с ним делаем регистрацию, верификацию, и он спокойно может лежать месяц на диване, а потом спокойно прийти и вывести свои $250. Если понравилось, далее. То есть это у нас пассивные инвестора. Но когда, в принципе, об этом начинают разговаривать, то может появиться у такого человека и другой вид дохода, который называется за личное приглашение. И этот вид дохода, личное приглашение, дает возможность заработать сразу же 5% от внесенного депозита. То есть если вы поговорили с человеком, и он говорит: окей, я вношу $1000, значит вы с $1000 зарабатываете $50. Они приходят вам моментально. Почему моментально? Как уже Кирилл сказал в самом начале, а мы
нисходящего потока платим за приглашение, проценты, а мы с заработанных денег. Но если вы внимательно слушали презентацию, у нас в компании формируется резервный фонд. Вот из этого резервного фонда и выплачиваются эти 5% за приглашение личника. Таким образом, если вы пригласили 10 человек по 1000, то вы можете заработать $500. Самое интересное, вот здесь как раз вопрос был об акциях, какие у нас есть возможности, да? Вот вы спросили. Как раз вот, если вы пригласили 10 человек или 7 человек, да, то вы можете бонусом получить еще плюс $200. Эти бонусы выплачиваются в следующем месяце, они не сразу же. То есть надо посчитать за период, сколько вы сделали приглашений, кратное 7 вы получите кратное 200. Ясно? То есть если вам понравилось приглашать, значит надо этому обучать своих приглашенных. И тогда вы уже можете заработать большие деньги, потому что деньги большие в одиночку не заработать. Я это поняла совсем недавно, и поэтому я людям стала рассказывать маркетинг почаще. Потому что когда люди видят, что с приглашений можно заработать 5%, а если выстроить сеть, то можно заработать и в день $100, можно в день заработать и $300. Но это зависит чуть-чуть от других условий. Если можно, слайды, пожалуйста. У нас есть маркетинг-план, который написан на одном листочке. Но чтобы его понять, потребуется несколько встреч, я бы сказала. Посмотрите внимательно на этот слайд. Статус первый уровень, или как мы между собой называем, это первая звезда. Чтобы этот статус получить, нужно сделать товарооборот в своей структуре $10 000. Таким образом, вы можете этот статус закрыть и за день, и за 2. Самое быстрое в моей структуре закрывали этот статус за 3 дня. То есть товарооборот $10 000, это можно одного инвестора на 10 тысяч, 10 инвесторов по 1000 или в структуре 10 тысяч, и первый, второй, третий уровень захватывая. Что дает этот статус? Этот статус дает получать еще один доход, вот к этим двум. То есть первый доход – это личный депозит, пассивный доход, да? Второй – за приглашение, за личные приглашения. И третий – структурный. Так вот, представляете, ваш друг пришел, вы ему рассказали о возможности, как можно заработать 25% в месяц. Но он каждый день зарабатывает $10-15. Так вот, когда вы закрываете первую звезду, вы с $10-15 зарабатываете 3%. То есть там невеликие деньги, допустим, 40 центов, да? Но представляете, если у вас в первой линии 10 человек, а если у вас 20, а есть такие, которые и по 150 людей приглашают чисто просто на пассив, инвесторов. И инвесторы, они же не по 1000 вкладывают. Поэтому задумайтесь, какая возможность есть выстроить структуру. Когда мы выстраиваем структуру дальше, то не важно, сколько у вас приглашенных в первой линии, важно, чтобы у вас был товарооборот 30 тысяч, тогда у вас открывается второй уровень. И вы начинаете с 2 уровней получать с заработанных в вашей структуре денег по 3%. Таким образом, обратите внимание, когда мы закрываем следующий уровень, здесь уже 2 составляющие. Это ваш личный депозит и товарооборот структуры, который считается до самого, как говорится, нижнего уровня. Если под вами сформировался товарооборот на 10 уровней, с 10 уровней. Если под вами сформировался товарооборот на 20 уровней, значит с 20 уровней. Но единственное, я вас прошу сразу же не допускать ошибок, если есть люди, которые были в сетевом маркетинге, когда выстраивают сосисочками. Один под другого, под пятого. Вы только сделаете себе хуже. Будет интересно, я расскажу, почему так бывает. И почему очень интересно строить здесь карьеру, потому что когда вам открывается новая звезда, допустим, 4-й уровень, вы можете сразу же почувствовать, раз, в день у тебя пришло дополнительно $40. Это значит, открылся еще уровень, и у тебя еще 10 человек или там 100 человек дали тебе возможность заработать копеечку. Если говорить о заработке, то я вам хочу рассказать следующее. Смотрите, $1000
она вам в месяц дает $250, да? Когда вы закрываете первую звезду, то вы с 10 тысяч зарабатываете 3%. Давайте посчитаем. 10 тысяч, сколько? 2500, 3%, сколько будет? 75. Спасибо, что вы подсказали. $75 – это у вас как раз будет бонус благодаря тому, что вы закрыли первый уровень. Так вот, если вы в следующий месяц не сделаете никаких телодвижений, то есть никому не расскажете, никому не покажете, вы представляете, в следующий месяц можно точно так же заработать сумму $325. Классно? Если вы на третий месяц точно так же никому не расскажете, не покажете, но люди положили благодаря вашей рекомендации один раз, они получают, и вы будете получать такой доход. Но когда вы скажете, что-то $300 мне маловато, сделаю-ка я другие телодвижения, на втором уровне у вас будет заработок в месяц, ну где-то около $500. На третьем уровне заработок будет где-то 700, там, $1000. На четвертом уровне там уже заработок порядка 1500. То есть заработок, который будет превышать, в принципе, первоначальный ваш, так скажем, вклад. Это круто. И я вам хочу сказать самое интересное. 5 уровней можно закрыть легко, потому что на 5-м уровне товарооборот структуры составляет $100 000. Мы прошли этот период, ну вот я 5 месяцев в компании, да, и я уже все тонкости знаю, потому что я на каждой конференции в разных городах побывала. И вся информация, которая идет, она как правильно выстроенной, так скажем, презентации дается на вот таких рабочих конференциях. Очень хорошо, когда приходят новички, задают вопросы. И вот на конференциях как раз на эти вопросы и отвечают. И если вы будете на таких конференциях бывать, вы все можете узнать из первых уст. И когда у вас будет уже задача закрыть 6-й уровень, вам здесь придется чуть-чуть поработать со своими личниками, со своими партнерами. Вот тогда надо будет и им передать ваши знания. Вот тогда и им надо будет на практике, а не в теории, показать, как сделать первую звезду, как сделать вторую звезду. Вот тогда вы поймете, что сеть – это серьезная работа, благодаря которой семьи ваших приглашенных партнеров будут радоваться и вам лично писать благодарности. Поэтому, закрывая 6-й уровень, здесь не только надо увеличить личный депозит, 7 тысяч создать его, но и надо вырастить личника 2-й звезды. Самое главное, вам прилетит первая премия, которая составляет $1000, и при этом у вас средний чек в день будет выходить где-то $200-250, это минимум. Вот. Точно так же вы можете закрыть и 7-й уровень, при этом повышаете свой депозит, и ваш личник, следуя за вами, чуть-чуть повышает и свои звезды. Таким образом, премия на 7-м уровне составляет уже 2000, и товарооборот, который вы создаете, 300 тысяч. Кто немножечко владеет математикой, посмотрите, что вы здесь точно так же получаете бонус 3% со всех 7 уровней. Представляете, какие это деньги? То есть даже если посмотреть 300 тысяч на 3%, сами понимаете, это минимум. Но у вас на 7-м уровне может быть товарооборот гораздо больше. Может быть и 400, и 500. Но если не выполнено одно из условий, или недостаток вашего личного депозита, или вы не пригласили себе в команду себе подобных, амбициозных, те, которые хотят сделать карьеру и заработать хорошие деньги, 6-я, 7-я, 8-я звезда при таких вещах не получится. Но самое интересное, когда вы закрываете 8, 9, 10 уровень, там получается настоящая сказка, про которую мне рассказывали. Потому что на 8-м уровне при всех выполненных условиях вам не только премия достается $5000, у вас еще и получается с личного депозита. Видите, там 2 написано. Всегда, каждый день идет 2%. Всегда. В рабочий день вы получаете не 1,5, как все, не 1%, как все, а 2. Посчитайте.
минимум у вас на 8 уровне 10 тысяч, и при этом вы получаете не как все 1%, 100 долларов так бы было, да? А здесь уже получается 200 долларов. Так вот, на 8 уровне там заработок за день у вас может быть порядка 700-900 долларов в день. То есть это уже приличные деньги, ради которых можно рассказать. А самое главное изначально разобраться в компании, в маркетинге, во всех финансовых продуктах. И далее, когда вы дойдете до 9 уровня, вам реально будет награда, потому что на 9 уровне при выполнении условий, то есть вырастить личников, сделать свой собственный депозит, вы получаете в подарок от компании машину. Машину, естественно, не за копейки, а машину достойную бизнесмена. Машина, которая, в принципе, уже будет показывать ваш статус в обществе. И с личного депозита вы уже будете зарабатывать, опять же, больше 2,5%. Ну и самое интересное, то, что у нас в карьере есть 10 уровень. Это круто, потому что мой наставник этот 10 уровень закрыл благодаря тому, что я, как личник, выросла до 6. То есть, естественно, он мне очень благодарен, то, что я по пятам шла, то, что я его слышала, слушала, делала. И благодаря этому с личного депозита он получает минимум 600 долларов в день с личного. А со структуры 10 уровней уже идет не 3%, а 3,5%. И это круто. Таким образом, на 10 уровне можно зарабатывать не 1000 и не 2000 долларов, а гораздо больше. Ну, например, как мой наставник, от 5000 долларов. Так что я вам хочу сказать, это цифры не выдуманные, это цифры реальные, и вы это также можете сделать. Потому что, в принципе, разобраться, один раз прослушали информацию, появились вопросы. Второй раз вы слушаете информацию, вы сами слышите все ответы на заданные вопросы. Ну а когда в 3-й раз вы уже начнете слушать информацию со своими партнерами, вам надо слышать гораздо больше, потому что ваши партнеры после такой конференции подойдут к вам и зададут вам то, что они не дослышали. Поэтому важно ездить на такие конференции, важно обучаться и передавать опыт. Как я уже сказала, пришло время, когда я получила знания и могу передать их вам. Пришло время, когда я реально начала строить сети, а не просто одна заниматься бизнесом. Потому что как торгаш, я даже в одной из компаний дошла до высшего уровня, просто продавая товар. Поэтому разберитесь в нашем маркетинге, потому что такой вкусной компании я еще не видела. Спасибо. Скажите, пожалуйста, у кого есть конкретные вопросы по нашему маркетинг-плану? Потому что я вам не сказала самую ключевую вещь. Будьте любезны, один единственный слайд еще покажите. Здесь есть очень интересная фишечка. Смотри, Если- организационно вмешаюсь, можем ли мы разделить это таким образом? Я правильно понимаю, что сейчас уже появились предметные вопросы, скорее всего. Можем ли мы зал этот держать еще там полчасика, чата, ты бы забрала тех людей, которые с вопросами в угол, ибо ответил на вопрос. Какой у нас вообще регламент? Зик? Зал надо отдавать, да? Или что? Тогда быстренько по вопросам пробежитесь. Да, ну тогда, а можно... Кулуарный режим? Можно? Да, говорите. Посмотрели ваш маркетинг-план, все, конечно, очень классно, и интересно и вкусно. Вы вышли, а говорите все равно не микрофон. Но, как вы сказали, все мы дети технологий, и Google мне в помощь. Соответственно, я залезла в интернет, стала читать про вас отзывы, и, к сожалению, не нашла ни одного положительного отзыва о вас, и прочитала очень много Кидалова. Сейчас здесь говорили про айфоны, как раз здесь есть, я могу процитировать даже эту выписку с фотографиями, и мне очень интересно, как вы можете это прокомментировать. Еще раз, что? Как вы можете прокомментировать отрицательные отзывы, да, допустим? Нет ни одного предметного. Почему? Конкретно Вот, допустим, кто? Нет ни про одного iPhone я предметного. могу прям процитировать о том, что «Добрый день, моя знакомая вложилась в Финика Кирилла Доронина около 300 000